하나님의 뜻을 따라서 저희들 십자가에서 구속하시고 천국의 소망을 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что по воле Своей Ты отдал Сына Своего на крест, чтобы Он искупил нас, и даешь надежду на Царство Твое. Благодарим Тебя. 주님 다시 만나는 그날까지 이 땅에서도 주님의 말씀으로 인도하여 주신 은혜 감사합니다. И благодарим, Господь, за Твою благодать, что, живя на этой земле, Ты ведешь нас Словом Твоим. 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 오직 주님의 영광을 위해서 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай Твою благодать, что бы мы ни делали, ели или пили, Господь, чтобы все делали для славы Твоей. 또한 이 모스크바 교회와 저희를 통해서 주님께서 이루시고자 하신 바를 속히 이루어 주시옵소서. И пусть воля Твоя по отношению к этой московской церкви и по отношению ко всем нам как можно быстрее исполнится. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. И благодарим, что в воскресное утро собираешь нас в одном месте всех. 오늘도 저희에게 필요한 말씀을 열어서 보여 주시옵소서. И сегодня, Господь, открой нам нужные для нас слова. 특히 연말을 맞아서 세상과 세상 풍속에 들뜨지 아니하고 오직 주님의 말씀에 순종하는 삶을 하루하루 살아가도록 이끌어 주시옵소서. И в преддверии окончания этого года, Господь, сделай так, чтобы мы не сообразовывались с этим веком, Господь, не шли в ногу с ним, а чтобы всегда еще больше концентрировались на Слове Твоем и жили, соблюдая это Слово. 오늘 함께하지 못한 형제 자매들에게도 주님의 교회를 사모하고 더욱더 주님의 말씀을 사모하는 심령을 부어 주시옵소서. И, Господь, всем тем братьям и сестрам, которые по разным причинам отсутствуют, излей им в сердца, Господь, желание к Церкви Твоей, особенно желание или жажду к Слову Твоему. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. И пребывай также церквами, расположенными в разных местах, также их наполняй, подкрепляй Словом Твоим. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. 우리를 구속하시고 지금도 살아계신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. И просим, чтобы Духом Святым Ты руководил нас сегодня, и во имя Искупителя нашего и ныне живого Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 성경 야고보서 찾겠습니다. Давайте откроем книгу Иакова. 야고보서 5장 7절부터 11절까지입니다. Книга Иакова, 5 глава, 7 по 11 стихи, страница 172. 5 глава Иакова, 7 по 11 стихи. Если нашли, будем читать. «Итак, братья, будьте долготерпеливы до пришествия Господня. Вот земледелец ждет драгоценного плода от земли, и для него терпит долго, пока получит дождь ранний и поздний. Долготерпите и вы, укрепите сердца ваши, потому что пришествие Господне приближается. Не сетуйте, братья, друг на друга, чтобы не быть осужденными. Вот судья стоит у дверей. Пример злострадания и долготерпения возьмите, братья мои, пророков, которые говорили именем Господним. Вот мы ублажаем тех, которые терпели. Вы слышали о терпении Иова и видели конец оного от Господа, ибо Господь весьма милосерд и сострадателен». 마지막 시대를 살아가는 그 하나님의 자녀들에게 주의 강림하시기까지 길이 참으라라고 야고보가 권면합니다. Итак, Иаков тут рекомендует всем братьям и сестрам, которые живут в последние времена, чтобы до пришествия Господа выдержали, проявили терпение. 당시에 이 편지를 받는 사람들은 여러 가지 환난과 핍박 속에서 어려움을 겪고 있었습니다. Дело в том, что те люди, которым было адресовано данное послание, они проходили через какие-то трудности разные, страдания. 그들에게 필요한 것은 세상에 대항하는 것이 아니었습니다. И им требовалось не то, чтобы они противостояли этому миру. 주님이 강림하실 때까지 길이 참아야 된다고 권면하십니다. Но и тут идет наставление, чтобы до пришествия Господня они долго терпели, имели долготерпение. 8절에도 너희도 길이 참고 마음을 굳게 하라. И поэтому в 8 стихе написано: «Долготерпите и вы, укрепите сердца ваши». 주님이 강림하실 때까지 길이 참으라고 말씀하셨고 이제는
그 주님의 강림이 가깝다고 말씀하십니다. И сказано, что мы должны, то есть люди должны проявлять долготерпение, укреплять сердца, потому что пришествие Господне приближается. 2000년 전에 이 편지를 받던 사람들이 길이 참아야 됐다면 Если те люди, которым адресовано данное послание 2000 лет назад, они должны были долго терпеть, 그리고 그때 주의 강림이 가까웠다면 если тогда уже пришествие Господне приближалось, 2000년 뒤에 살아가는 우리는 얼마나 더 잘 참아야 то 되겠습니까? насколько мы должны, те люди, которые живем спустя 2000 лет, еще должны долго терпеть. 내 인생의 모습이 어떠할지라도 우리는 주의 강림이 더욱더 가까워졌기 때문에 마음을 굳게 하고 길이 참을 것이 필요합니다. То есть какова бы ни была моя жизнь сейчас, но поскольку приближается пришествие Господне еще больше, мы должны еще укреплять сердца наши и проявлять долготерпение. 그래서 성경 속에 나타나 있는 선지자들을 고난과 오래 참음의 본으로 삼으라 그랬어요. И поэтому написано, что берите пример вот тех братьев, то есть пророков, которые говорили именем Господним. 그들이 우리의 본이 될 수 있는 것은 그들도 우리와 똑같은 사람이었기 때문입니다. 우리와 똑같은 보통 사람이었기 때문이에요. И мы можем брать пример с них, поскольку они были такие же простые люди, как мы. 그래서 우리가 올바로 이해할 필요가 있습니다. И тут нам нужно правильно понять. 성경에 기록된 어떠한 신앙의 영웅일지라도 И какие бы ни были тут герои веры, написаны в Библии, 그들은 우리와 다른 사람이 아니었어요. они не отличались от нас чем-то. 우리와 조금도 다르지 않은 보통 사람이었다는 것을 기억할 필요가 И нам 있습니다. стоит помнить о том, что они не отличались от нас чем-то, они были простыми людьми, такими же. 그들이 인내할 수 있었던 것만큼 우리도 인내할 수 있다는 얘기예요. И речь идет о том, насколько они смогли выдержать, терпеть, значит, и мы можем это сделать. 그러면서 특별하게 한 사람을 И 얘기합니다. тут приводится пример одного человека. 보라, 인내하는 자를 우리가 복되다 하나니. Вот, мы ублажаем тех, которые терпели. 주의 강림을 기다리면서 인내하는 사람은 복이 있는 사람이다. 성경은 먼저 선포합니다. И тут Библия прежде всего провозглашает, что благословенны или блаженны те, которые в долготерпении ожидали второго пришествия. 그리고 대표적으로 욥의 인내를 예로 들었어요. И тут приводится пример одного человека, Иова. 보라, 인내하는 자를 우리가 복되다 하나니 너희가 욥의 인내를 들었고. Вот мы блажаем тех, которые терпели, и вы слышали о терпении Иова. 욥에게 주님이 주신 결말을 보았다는 거죠. И видели вы конец оного от Господа, написано. 이 욥의 인내, 선지자들의 인내를 통해서 성경은 우리에게 무엇을 말씀하고 있습니까? И как вы думаете, через это долготерпение пророка, в данном случае Иова, да, что Господь Бог говорит нам? 우리가 왜 인내할 수 있는 거죠? 인내의 기초, 근거가 뭐예요? Что является основанием для нашего долготерпения? Почему мы можем терпеть долго? 그냥 육신대로 자기의 굳은 결심대로 참는 게 아닙니다. Мы же терпим не от того, что привлекаем всю свою силу там, физическую, 하나님은 그러한 인내를 원치 않으셔요. потому что Богу не угодно такое терпение. 우리가 인내할 수 있는 근거는 단 한 У 가지입니다. нас есть только основания для нашего долготерпения. 여기 Как здесь написано? 11절 마지막에 주는 가장 자비하시고 긍휼히 여기는 자신이라. В 11 стихе в конце, «Ибо Господь весьма милосерд и сострадателен». 그리스도인이 어려움 가운데서 인내할 수 있는 단 한 가지 근거는 Есть одно основание, почему христианин может в огромной трудности выдержать все это. 우리가 의지하는 여호와 하나님께서 자비와 긍휼이 풍성하신 분이기 때문이다 이 말입니다. Потому что нас Господь, на которого мы уповаем, Он полон милости и сострадания. 즉 하나님은 약속하신 말씀에 매우 신실하신 분이다 그 То есть 말이거든요. имейте в виду, насколько Господь Бог верен своим обещанным словам. 그래서 여러 선지자들뿐만 아니라 욥이 고난 가운데서 끝까지 인내할 수 있었던 근본적인 이유가 무엇인가? И давайте разберемся, в чем является главная причина, что наряду с другими пророками Иов мог до конца выдержать. 우리가 의뢰하는 하나님이 어떠한 분이신가를 붙잡았기 때문이에요. Потому что он держался за Бога, на которого и мы уповаем. 그래서 하나님은 자비와 긍휼이 풍성하신 분이다. Что Господь Бог, Он весьма милосерд и сострадателен.
이 사실을 붙잡았기 때문에 욥은 그 큰 어려움을 견뎌낼 수 있었다는 Он держался 겁니다. за этот факт именно, и поэтому Иову удалось выдержать это огромное страдание, испытание. 여러분들이 그 욥기를 조금 설교를 해 달라는 부탁을 제가 몇 차례 받았어요. Дело в том, что несколько раз вы обращались ко мне с просьбой, чтобы я прочитал проповедь на тему об Иове. 욥에 대한 여러 가지 관점들을 가지고 말할 수 있는데 Об Иове можно говорить с разной точки зрения. 무엇이 가장 하나님의 뜻대로 욥기 성경을 말하는 것일까? Но как вы думаете, по воле Божией, о чем говорит эта книга? 우리가 방금 읽었던 이 본문이 욥기 전체를 말하고 있어요. Вот как раз тот отрывок, который мы читали, говорит на самом деле о всей книге Иова. 욥의 고난에 대해서 말씀하시고자 함도 아니고 Здесь не идет речь о том, что хочется сказать о страданиях Иова, 욥의 인내를 말씀하시고자 하는 것도 아니에요. и не идет речь о том, что нужно говорить о долготерпении Иова. 욥의 고난과 인내는 사실은 그 욥기의 소재, 재료가 될 뿐입니다. Фактически только вот эти злострадания, да, и терпение Иова являются только материалом, только содержанием. 그래서 욥기의 주제는 뭐예요? Но вот главная тема, касаемая Иова, книги Иова, в чем заключается? 야고보가 밝히고 있어요. 사도 Вот как раз 야고보가. апостол Иаков говорит об этом здесь, являет. 주는 가장 자비하시고 긍휼이 풍성하신 분이다. 이 말입니다. Вот о чем речь, что ты, Господь, весьма милосерд и сострадателен. 그래서 욥의 모든 얘기를 다 알지라도 그 안에서 욥과 관련되어서 하나님께서 얼마나 자비와 긍휼이 풍성하신 분인가를 보지 못한다면 욥기를 잘못 이해하고 잘못 읽게 된 И 거예요. если мы будем все знать относительно Иова, да, но если мы в рассказе об Иове не увидим то, что Господь является милосердным и сострадательным, да, упустим этот факт, тогда мы неправильно поняли всю эту книгу. 그래서 하나님은 의인을 향해서 가장 신실하신 분이다. 이거를 우리가 발견해야 И мы 됩니다. должны обнаружить для себя, что Господь Бог очень верен и предан для праведных людей. 이것을 가장 명확하게 밝힌 것이 11절이잖아요. И как раз об этом четко и ясно говорит 11 стих. 보라 인내하는 자를 우리가 복되다 하리니 Вот, мы ублажаем, то считаем благословенными тех, которые терпели. 너희가 욥의 인내를 들었고 И вы слышали о терпении Иова, 하나님이 주신 결말을 보았다 그랬죠. и видели конец онного от 그리고 Господа. 하신 말씀이 뭐예요? И потом дальше о чем идет речь? 욥기 전체를 통해서 우리가 가장 알기 원하는 건 이 한 가지 사실이에요. Господь Бог хочет, чтобы мы узнали через всю книгу Иова, да, только об этом факте, 주는 가장 자비하시고 긍휼히 여기시는 자신이라. что Господь весьма милосерд и сострадателен. 의인 욥을 향해서 하나님이 이와 같으셨다면 Если Бог по отношению к Иову был вот таким, 우리 시대에 거듭난 하나님의 자녀들에게도 하나님은 동일하게 신실하시다는 얘기를 하시고 싶은 거예요. тогда Господь Бог хочет сказать и нам, рожденным свыше, да, христианам, что Господь хочет относиться и к нам так же. 그래서 욥의 고난과 인내라는 것은 실제로 욥이 체험한 것이지만은 욥기 성경의 재료일 뿐이에요. 이것이 주제가 될 수 없다는 겁니다. И то, что это действительно Иов прошел через страдания, у него и прошел через долготерпение, но это является только содержанием книги Иова, но не является главной темой или сутью этой книги. 이것이 욥기를 가장 올바르게 바라보는 관점이 되는 Вот 겁니다. это будет самая правильная точка зрения, с которой мы будем смотреть на книгу Иова. 자, 먼저 한번 생각해 볼 게 있어요. Вот давайте прежде всего поразмыслим. 누가복음 24장에 보면은 От Евангелия от Луки 24 главе 예수님께서 모세의 율법과 그 선지자와 그 다음에 시편에 기록한 것들을 다 말씀해 주셨다 이렇게 돼 있어요. здесь Иисус говорит о том, что Моисей все рассказал о Христе через книги о пророках, 모세의 율법과 через 시편. законы Моисея и также через Псалтырь 즉 книгу. 구약 성경을 크게 세 개로 이렇게 분류를 해 놓은 겁니다. То есть получается, что вот этот Ветхий Завет разделен на три главные части. 처음 если 5개를 сказать. 모세의 율법이라고 했고 Это первые 5 книг закон Моисея, 그래 가운데 있는 부분들을 시편이라고 а 했고 затем посередине идут это Псалтырь, то есть 그다음에 поэтические книги. 이사야 성경부터 나머지를 선지자의 글이라고 이렇게 표현을 А 했어요. затем, начиная от Исаия до остальных пророков, написано, что это книги пророка. 그래서 보통 시편으로 분류되는 것이 구약 성경의
그 가운데쯤 있어요. И 가운데쯤. вот как раз поэтические книги, да, включая Псалтырь, они находятся в Ветхом Завете посередине. 그러면 시편으로 분류된 책이 보통 몇 권인 줄 아시죠? Ну, вы примерно знаете, да, вот какие книги относятся к поэтическим книгам, включая Псалтырь. 어디서부터 시작할까요? Откуда нужно начинать эти книги поэтические? С какой книги? С книги 욥. Иова. 그 다음에 Затем 시편, Псалтырь, 잠언, 전도서, 아가서. Притчи, Экклезиаст и Песни песней. 자, 그런데 이렇게 말할 수 있는데 Ну, так мы можем сказать. 자, 욥기가 왜 시편으로 А 분류됐어요? как вы думаете, почему вот книга Иова относится к поэтическим книгам? 얼른 봤을 때는 산문이고 일종의 라만가처럼 느껴지는데 На первый взгляд кажется, что это какой-то роман, вот поэтическая книга. 그런데 왜 욥기를 시편에 집어넣는 Да 거예요? почему именно книга Иова относится к поэтическим книгам? 내용이 시처럼 극적이어서 그럴까요? Может быть, от того, что там содержание как бы в виде поэзии написано. 시편이라는 말은요 Ведь слово поэтическая книга, 시처럼 기록이 됐다는 это 얘기거든요. означает, что написано в виде стихов. 그래서 욥기 1장, 2장과 마지막 장은 산문입니다. 문장으로 기록이 돼 있어요. Но дело в том, что первая и вторая книга Иова и последняя книга написаны в виде предложений, да? Это как в виде прозы. 이 세 장을 제외하고는 И за исключением вот этих 3 глав, 나머지 모든 장들이 시의 형식으로 기록이 돼 있기 때문에 остальные книги написаны в поэтической форме. 그래서 시편으로 분류를 하는 И поэтому 겁니다. относятся к поэтическим книгам. 그래서 욥기는 시편에 해당. 그래서 시편의 첫 번째가 И 욥기라고 поэтому 말하는 거예요. можно сказать, что первая книга из поэтических книг является книга Иова. 뭐 중요한 것은 아니지만 그래도 알아두면은 유익할 것 같아요. Это не так важно, но и будет для вас полезно, чтобы, если вы запомните. 처음에 저도 성경을 읽으면서 Я тоже, когда впервые читал Библию, 성경 학자마다 욥기가 시편이라고 하는데 왜 이것을 시편이라고 하는지 이제 상식적으로 이해가 좀 안 я себе 됐거든요. элементарно не мог понять, если все богословы почему-то причисляют эту книгу Иова поэтической книгам, почему она считается поэтической, не мог понять. 이제 제가 잘 몰랐던 거죠. Значит, я тогда хорошо не знал. 그리고 이제 시간이 지나서 알게 된 А 거예요. по прошествии времени я потом понял, 새 узнал. 앞에 두 장과 마지막 장을 제외하고는 완전히 시의 형태로 이것이 기록이 된 글이구나. Ну, оказывается, за исключением первых 2 и последней главы, все в поэтической форме, остальные главы написаны. 자, 그래서 형식은 시처럼 기록이 돼 있습니다. 주된 Итак, 형식은. форма, главное содержание, там в поэтической форме написано. 주제는요. А все равно суть, главная тема, 욥의 고난도 아니고 здесь ни страдания Иова, 욥의 인내도 и 아니고 не терпение Иова. 욥기 주제가 뭐라고요? А в чем заключается суть этой книги 야고보서 Иова? 5장 11절을 올바로 딱 붙잡는 게 아주 중요해요. Очень важно, чтобы вы хорошо поняли вот это 11 стих 5 книги Якова. 주는 가장 자비하시고 풍성 긍휼히 여기시는 자다. Ибо Господь весьма милосерд и сострадателен. 즉 하나님이 누구신가를 말하고 있는 거예요. 욥기 성경은. То есть книга Иова говорит о том, кем является Бог, какой Бог у нас. 특히 의인에게 하나님은 누구신가라는 문제를 얘기하고 있는 Здесь 겁니다. особенно рассматривается вопрос, как Господь Бог относится к праведным людям. 욥에게 있었던 이와 같은 일들은 Вот то, что произошло с Иовом, 의인이라고 인정해 주시는 거듭난 사람들에게도 일어날 수 있는 일입니다. может произойти и также с рожденными свыше людьми, которые считаются праведниками перед 욥이 Богом. 고난을 받게 된 것은 욥의 잘못 때문이 И 아니었습니다. то, что Иов прошел через страдания от того, что он что-то натворил, был неправ. 1장에 보면은 사탄의 송사로 말미암아서 고난이 시작이 된 Дело 거예요. в том, что как бы это, в первой главе мы узнаем, что сатана как бы подает тяжбу Господу, да, из-за 그때 этого 의인이 всё. 기억해야 될 사실이 있습니다. И в этот момент праведнику нужно было запомнить один факт. 뭘 기대해야 될까요? На что мы должны опираться, 뭘 기억해야 될까요? о чем должны помнить праведники в таком случае. 시당으로 말미암아서 어려움이 찾아왔을 때 우리가 무엇을 기억해야 되는 거죠? То есть, когда мы из-за своей духовной жизни и веры сталкиваемся с какими-то трудностями, прежде всего, что мы должны вспомнить или 어떻게 помнить, 하면 이 고통에서 벗어날까? как бы избежать эти трудности. 많은 사람들이 이렇게 생각을 해버려요. Потому что многие люди так и рассуждают. 그것은 Но это 올바른 생각도 방법도 아니에요. не является правильным способом, либо правильным рассуждением. 첫 번째 해야 될 게 뭐예요? 첫 Прежде 번째. всего, что нужно делать в таких случаях? 하나님이 어떤 분인지 기억을 해야 돼요. Вспомнить, каким является Бог. 어떤 분이죠? Какой у нас Бог?
우리 본문에서 읽었어요. Вот мы читали как раз в основном 하나님은 тексте, 가장 자비하시고 긍휼히 여기시는 что 자이기 때문에 Господь весьма милосерд и сострадателен, поэтому 나의 모든 고난과 함께 하시고 모든 고난을 보고 계신다는 거예요. Он находится вместе, Он сострадает мне, находится вместе со мной в страдании и наблюдает. 그래서 하나님이 내게 자비를 베풀고 나에게 긍휼을 베푸실 그때가 온다는 사실이에요. И это говорит о том, что придет тот факт, когда Господь Бог наконец проявит милосердие и сострадание. 그래서 고난을 당하는 그리스도인들이 이 첫 번째 걸음에서부터 실패하는 경우가 대다수입니다. И вот от чего как раз совершают ошибки те люди, те христиане, когда проходят через сострадание. Именно вот в этом заключается ошибка. 문제 자체에다가 초점을 맞춰버려요. Когда фокусируют на самой проблеме, 예수 그리스도를 바라보거나 하나님에게 초점을 맞추지 않는다는 거예요. вместо того, чтобы смотреть на Иисуса Христа, чтобы фокусироваться на Боге. 오직 나의 의인은 믿음으로 말미암아 살리라라고 말씀하셨는데 Если сказано, что праведный жив только верою жив, да? 믿음으로 구원받을 뿐만 아니라 И мы получаем спасение не только через веру, 주님 다시 만나는 순간까지 우리는 믿음으로 살아가요. но до встречи с Господом, да? Во второе пришествие мы живем же верою. 고난받을 때 어떤 믿음이 필요해요? И когда проходим через страдания, какая нужна вера тут? 하나님이 가장 자비하시고 긍휼히 여기시는 자라는 사실을 붙잡는 믿음이에요. Что вера заключается в том, что мы держимся за факт, что Господь весьма милосерд и сострадателен. 그다음에 두 번째 뭘 기대해야 돼요? И второе, на что мы должны 자, опираться? 하나님을 먼저 생각을 해야 되고 Так, первое, значит, мы должны вспомнить о Боге. 그다음에 두 번째는요. И второе, 하나님이 어떠한 결말을 주실까 기대를 해야 되는 нужно 거예요. ожидать, какой же будет конец от Господа. 그러니까 하나님이 주시는 결말을 보려면 А чтобы увидеть этот конец от Господа, 가장 필요한 게 뭐죠? самое необходимое что? 인내. Терпение. 그래서 너희가 욥의 인내를 보았거니와 И поэтому сказано, что вы видели долготерпение 그리고 Иова. 하나님은 인내하는 자가 복되다. И Бог говорит, что благословенный тот, кто имеет это терпение. 어려움을 겪을 때 Когда проходим через 사람들은 трудности, 그 어려움에서 벗어나는 것이 최선이라고 생각을 해요. люди считают, что самый лучший способ избавиться от этой трудности. 하나님의 생각은 다릅니다. Но у Бога другие 성경은 мысли. 그렇게 말하지 И 않습니다. Библия так не 그 говорит. 고난에서 벗어나는 것은 나중 문제예요. Это потом последующая проблема, что освободиться от этой трудности. 하나님이 어떤 분이신지 기억을 하라는 겁니다. Прежде всего нужно вспомнить, каким является Бог. 그리고 하나님이 어떠한 결말을 주실 것인지 기대하라는 겁니다. И жить в ожидании, какой же конец будет от 그리고 Господа. 그 결말을 주실 때까지 잘 참으라예요. И 인내입니다. пока мы не получим этот конец, да, нужно терпеть, иметь долготерпение. 이것이 고난받을 때 그리스도인에게서 나타나는 것이에요. Вот что должно проявляться у христиан, когда они проходят через страдания. 뭐가 나타난다고요? Что проявляться должно? 인내입니다. 인내. Терпение. 고난받는 사람에게 우리가 해줄 수 있는 말은 인내예요. 인내. То есть те слова, которые мы можем сказать людям, проходящим страдания, сказать терпите. 자, 그래서 이제 여기 욥기를 몇 개월 전에 언젠가 우리가 이 욥기를 한번 살펴볼 거니까 다 같이 조금 미리 좀 읽어 두셨으면 좋겠습니다라고 부탁을 드린 적이 있어요. Я помню, несколько месяцев назад говорил о том, что когда-то будем мы скрупулезно изучать книгу Иова, и хотелось бы, чтобы вы заранее прочитали эту книгу. 그래서 오늘은 여러분들이 욥기를 다 읽었다는 전제 하에서 제가 이제 설교를 И поэтому 하겠습니다. я сегодня буду читать проповедь, думая о том или рассчитывая на то, что вы уже прочитали эту книгу. 욥의 구조 자체는 아주 간단해요. Сама структура этой книги Иова очень простая. 1장, 2장에 욥의 고난에 대한 얘기가 나오고 Первая, вторая глава говорит о состраданиях и страданиях Иова. 그리고 가운데 대부분은요 욥과 세 친구가 변론하는 내용이 나와요. А в середине большая часть посвящена разговору, да, этих трех друзей или беседе трех друзей с Иовом. 그리고 38장부터 끝까지는 욥이 어떻게 구원을 받았는가 하는 얘기가 나와요. А с 38 главы до конца говорится о том, как Иов получил спасение и избавление. 여기서 스파세니에 그럴 때 고난에서 구원을 얘기하는 겁니다. 우리처럼 영혼의 구원을 얘기하는 거 아닙니다. Здесь, когда я говорю о спасении, имеется в виду спасение души, как обычно представляем, имеется в виду спасение или избавление от страданий Иова. 그래서 구원이라는 말이 나왔을 때 그것이 그 본문에서 어떤 의미로 사용되는가 하는 것도 살펴봐야 돼요. Когда вы в Библии встречаетесь со словом спасение, вы должны посмотреть в контексте, да, в связи с чем данное слово написано. 우리는 구원 그러면 너무 쉽게
믿음으로 구원받고 천국 가는 거 요렇게만 생각을 해요. 구원이라는 Потому что 단어를. мы очень быстро, легко думаем так, да, что если спасение, а это спасение, спасение души нашей, и мы пойдем потом в вечное Царство Небесное. 그렇게 성경 읽으면 혼란을 겪게 되고 올바로 이해 못하게 됩니다. Если с такой точки зрения будем читать Библию, то вы впадете в хаос, и вы не поймете все полностью 성경에 Библию. 사용된 어떤 단어든지 Любое слово, которое вы будете пользоваться, 교회에서 из 우리가 Библии, 사용하는 어떤 단어일지라도 либо любое слово, которое используется в церкви, 우리가 그 단어에 대한 선입견, 먼저 어떤 견해를 가지고 있다는 사실을 기억해야 돼요. помните, мы должны помнить о том, что у нас часто бывают стереотипы какие-то, да, предвзятые мнения насчет каких-то слов. 구원이라는 말도 И 마찬가지예요. это касается слова спасения. 예수 그리스도를 믿어서 구원받는다고 이렇게 이해를 딱 하고만 있고 Просто у нас такой фикс мнение, да, что, как бы, что если спасение, это когда вера через Иисуса Христа, и ты получаешь спасение. 그래서 구원이라는 단어를 전부 다 그렇게 이제 이해를 하기 시작하는 И 거예요. потом уже постоянно начинаем думать, что спасение в этом, слово спасение имеет вот такой смысл. 그러면 성경의 많은 부분들을 잘못 이해하게 돼 있어요. И тогда мы многие части из Библии неправильно поймем. 그래서 구원이라는 단어가 그 단어가 나와 있는 본문의 문맥 속에서 어떤 의미인가를 반드시 먼저 살펴야 되는 겁니다. И поэтому, когда встречаетесь со словом спасение в Библии, прежде всего внимательно посмотрите, в связи с чем написано данное слово, в каком контексте. 그렇게 하지 않고 자기 머릿속에 이미 형성된 개념을 가지고 성경을 바라봐 버리기 때문에 곁길로 나아가게 되는 거예요. А если вместо этого вы уже со своим стереотипом насчет этого слова будете изъяснять для себя, да, и пойдете совершенно по другому пути. 그래서 이제 오늘은 그 욥기를 우리가 다 같이 살펴보겠는데 Итак, вместе сегодня будем рассматривать эту книгу Иова. 구조 자체는 간단할지라도 내용은 아주 방대하잖아요. 많잖아요. Если структура данной книги очень простая, но содержание, смысл, да, там очень обширное. 그래서 구속의 역사를 중심으로 이 성경을 먼저 보려고 И 합니다. прежде всего мы хотим рассмотреть эту историю с точки зрения избавления или спасения. 욥이라는 한 개인을 구원하셨을 뿐만 아니라 Что речь идет не только об спасении только одного человека Иова, 어려움 가운데서도 욥을 건져 주셨잖아요. 구원해 주셨습니다. то, что 하나님께서. Господь Бог Иова спас, когда он находился в огромной трудности. 그래서 이제 하나님이 가장 자비하시고 긍휼하시다는 이 주제를 딱 붙잡고 이제 욥기로 넘어갈 거예요. И значит, мы держимся за эту главную тему, что Господь Бог весьма милосерд и сострадателен, и конкретно переходим к книге Иова. 그래서 오늘은 성경 여기저기 안 찾고요. 주로 욥기를 Мы не 대부분 будем в 찾을 разных 거예요. местах Писания искать стихи, будем в основном искать книги Иова. 그것도 순서대로 찾아갈 거니까 И 어렵지 будем 않을 еще по 겁니다. порядку искать, поэтому несложно будет. 자, 먼저 욥기라는 성경은 Прежде всего хочу сказать, что книга Иова 욥이라는 한 사람의 체험을 기록한 책이죠. говорится об испытании, через что прошел один человек по имени Иов. 얼마간의 차이는 있을지 몰라도 사람들이 하나님 앞에서 겪어야 되는 체험입니다. Может быть, тут какое-то различие будет, но здесь речь идет о том, насколько любой человек может пройти через подобное испытание. 욥기에서 말하는 진리를 발견하고 싶으면 Если вы хотите найти для себя истину из этой книги Иова, 욥이라는 한 사람이 완전히 영적으로 벌거숭이 다 발가 벗겨지는 과정을 살펴볼 필요가 있어요. тогда нужно нам посмотреть, каким образом в духовном плане Иов оказался нагим. 그래서 먼저 욥기에 기록된 사실들을 중심으로 살펴보고 И поэтому мы сначала рассмотрим фактически, что произошло с этим Иовом. 그 다음에 두 번째로 욥이 이야기했던 중요한 말들, 그 표현들을 좀 살펴볼 필요가 있어요. Второе, мы внимательно остановимся на тех словах и выражениях, которым пользовался Иов. 그리고 마지막으로 욥에게 주어졌던 유일한 하나님의 그 답변을 생각해 볼 필요가 있는 겁니다. И в конце мы подумаем вот о уникальном ответе, который Господь Бог дал Иову в 그래서 конце. 여기 성경에 기록된 이 사실을 보면 Если посмотреть на те факты, описанные в Библии, 타락한 인간 본성이 어떠한 체험을 할 수 있는가 하는 것들을 보여줘요. мы посмотрим на то, вот как вот человек, да, имеющий вот эту как бы падшую натуру, через что может проходить. 자, 욥은 하나님을 믿는 사람이죠. Вот смотрите, Иов был верующим в Бога человеком, 근데 하나님을 믿었는데도 불구하고 욥은 모든 것을 다 잃었습니다. но несмотря на то, что он был верующим в Бога человеком, он все потерял в своей жизни однажды. 오늘날 사람들이 하나님을 믿었을 때 얻을 수 있는 것하고 좀 다르지요. Но это немножко отличается от того, что люди в основном ожидают, сегодняшние христиане, да, что ожидают от Бога.
사람의 생각과 하나님의 생각은 하늘과 땅처럼 근본적으로 다르다는 걸 알아야 Мы 됩니다. прежде всего должны помнить о том, что мысли человеческие – это не мысли Божьи, они отличаются как небо и земля. 그래서 우리는 항상 하나님의 눈으로 인생과 세상을 볼 줄 알아야 И 돼요. поэтому мы должны уметь именно глазами Бога смотреть на эту жизнь, на мир этот. 욥은 하나님을 믿었음에도 불구하고 모든 것을 다 잃었습니다. Хотя Иов верил в Бога, он все потерял. 욥이 도움을 구할 수 있거나 기댈 수 있는 것 모든 거 다 빼앗겼어요. То есть у него было все отнято, то, на что он мог опираться, от чего он мог что-то ожидать. 욥은 대단한 부자였는데요. Он был же очень богатым человеком того времени. 그 Иов. 부요함을 다 И 잃어버렸잖아요. вот однажды он теряет все свое богатство. 일가 페이카도 안 А 남았어요. когда не осталось ни одной копейки, 그 다음에 10명의 자녀가 죽어버렸어요. 잃었죠? и одновременно умирает, погибает 10 детей его, то есть их теряет он. 그 다음에 건강도 Он 잃어버렸어요. теряет свое здоровье. 겨우 생명만 붙어 있어요. Еле-еле жизнь теплится в нем. 그리고 친구들도 다 잃어버렸어요. И потерял всех друзей. 모든 것을 다 잃어버리고 세상 가운데서 자기 혼자 고독하게 남겨져 있는 Получается, 겁니다. он все потерял в этом мире. Он один, одиноким остается в этом мире. 상상해 보세요. И вот представьте, 얼마나 두렵고 떨리는 상황이었겠습니까? насколько он оказался в такой ситуации, когда ему страшно, он в трепете, он дрожит. 그런데 욥이 Но вот Иов, 자기의 재산과 자녀들을 잃었을 때 뭐라고 얘기했을까요? что же он сказал, когда он потерял все свое состояние и детей своих? 욥기 이제 가봅시다. Теперь открываем книгу Иова, 욥기 1장 21절입니다. 1 глава, 21 стих. 욥기 1장 21절입니다. Иова, 1 глава, 21 стих, страница 538. (539) страница, 1 глава, 21 стих. 같이 읽어보겠습니다. Вместе читаем. «И сказал, нак я вышел из чрева матери моей, нак и возвращусь, Господь дал, Господь и взял, да будет имя Господне благословенно». 자, 내가 태어날 때 빈손으로 태어났기 때문에 Когда я родился с пустыми руками, 내가 돌아갈 때도 빈손으로 돌아간다는 и когда я 거예요. буду возвращаться с пустыми руками, пойду. 우리도 예외가 아니죠. И мы не исключение тут, да? 우리가 하나님께로 갈 때는요, 모든 것을 다 두고 갈 겁니다. Когда мы пойдем к Господу, мы же все оставим здесь и пойдем. 그러니까 정함이 없는 이 세상과 재물에 지나치게 마음을 기울일 필요가 И 없어요. поэтому не надо нам сильно привязываться сердцем, то, что есть в этом мире, ко всему материальному там. 자, 욥은 이 사실을 밝히고 있습니다. И вот Иов обнаружил этот факт. 그리고 주신 자도 하나님이시지 않느냐? Он говорит, ведь дающий же все Бог. 주신 자가 다시 취하여 간다 한들 무슨 불평할 일이 있겠느냐 그 И чего 말이에요. нам жаловаться, если дающий все и заберет потом? 여전히 여호와의 이름은 찬송을 받으실 뿐이라는 Но все 겁니다. так же будет Господне имя благословенно. 우리가 하나님을 믿을지라도 Вот мы веруем в Бога, 하나님이 우리에게 주신 것을 우리가 살아있는 동안에 다 가져가실 수도 있겠지요. но то, что Господь Бог дал нам, да, пока мы живы на этой земле, Господь может ведь и забрать ведь. 하나님이 불의하십니까? А что Бог несправедливый такой? 그래도 불의하신 분 아니지요. Но все равно же Он не является 그래도 несправедливым. 여호와는 찬송하실 분이지요. Все равно будет благословенное имя Его, так ведь? 머리로 그렇게 말해요, 우리는. Ну да, мы теоретически можем так 근데 говорить. 내 가슴은 달리 말해요. Но сердце говорит по-другому. 그죠? Так ведь? 자, 그런데 왜 이것이 공정하냐? Но почему, тем не менее, это является справедливым? 나는 기껏해야 100년이라는 짧은 시간의 관점에서 내 인생을 바라보고 있는 거예요. Дело в том, что я смотрю на свою жизнь, которая имеет продолжительность, ну, максимум 100 лет. 그리고 내 인생의 참된 의미를 몰라요, 우리는. И мы не знаем вот истинного смысла своей жизни. 하나님은 영원부터 영원까지 하나님이셔요. Но ведь Бог от вечности до вечности. 그러니까 100년의 인생 속에서 바라봤을 때 내 마음은 불의하다고 생각할 수 있고 불만이 터져 나올 수 있지만 И когда я с точки зрения на то, смотрю на жизнь, да, что она имеет всего 100 лет, и из-за этого у меня в сердце бывает недовольство и ропот, и жалоба, 영원 속에서 바라봤을 때는 но когда уже смотрю с точки зрения вечности, на 이것이 всё, 가장 정당한 일이라는 것을 알게 될 я 거예요. понимаю, что это и было как раз самым справедливым делом. 욥이
주님 앞에 섰을 때 이 사실을 더 확실하게 알게 될 거예요. Вот когда Иов потом предстанет перед Господом, да, он об этом будет знать еще лучше. 우리 인생 четко. 중에서 빚어지는 어떠한 일일지라도 Вот что бы ни происходило в нашей жизни, 그것은 영원 속에서 바라봐야 정확하게 올바른 의미를 파악할 수 있는 но на 거예요. это мы должны смотреть с точки зрения вечности. Вот тогда мы поймем истинный смысл, 나에게 일어난 значение. 일일지라도 우리 인생들은 지혜가 무궁하지 않기 때문에 올바로 모르는 거예요. Вот то, что происходит в моей жизни, да, но поскольку наша мудрость, она не является безгранична, я не могу дать правильную оценку суждений на 우리가 할 수 всё. 있는 게 뭐예요? Что мы можем сделать таким 사람이 случаем? 죽으면 슬퍼할 뿐이죠. 그죠? Нам остается только печалиться, когда видим, что 그리고 그 человек 죽음은 умер, 슬픔이라고만 말해요. и говорит, что смерть сопровождается печалью и все, горем. 그것이 100년이라는 시간의 관점에서 보고 있기 때문에 그런 Поэтому, 거예요. потому что мы смотрим опять с точки зрения, как бы, когда мы смотрим на жизнь 100 лет. 어떠한 사람에게 어떠한 죽음이 찾아올지라도 Вот какая бы смерть ни пришла к какому-либо человеку, 여전히 하나님은 가장 의로우신 분이고 공정하신 분이에요. но если также Господь Бог является самым праведным и самым справедливым. 자, 욥은 И вот Иов, 자, 주신 자가 하나님이니까 поскольку считает, что дающим является Бог, 다 주님 것이다 그 말이에요. 주님 и, 것이다. значит, все принадлежит Богу, Господу. 주님이 주님 것을 달라고 하는데 Если Господь Бог просит свое Господне, 문제될 일이 없다는 какие 거잖아요. могут быть проблемы? Вот о чем 여전히 речь. 주님은 찬송을 받으실 Все 하나님이다 так же 그랬어요. будет благословенно имя Его 이것이 그가 Господне. 자기의 돈을 다 잃고 자녀를 잃었을 때 한 말이에요. Вот то, что Иов сказал, когда он потерял все свое состояние, детей своих. 자, 그리고 이제는 건강을 잃었어요. И теперь он еще и здоровье свое 기와 потерял. 조각으로 온 몸에 난 그 부스러기 종기를 긁고 있어요. И когда 가려워서 черепицы свои, 재에 앉아서. да, когда у него покрылся проказом, он сидит и чешет свое тело все, 그런데 이때까지도 скребет. 하나님이 복과 화를 재앙을 주관하신다는 의식이 살아 있어요. И в то же время все равно у него вот это живое сознание, что Бог, да, он правит всем горем и несчастьем или радостью, все в его руках. 자, 8절 보시면은요. В 8 стихе 1 главы, 욥이 재 가운데 앉아서 기와 조각을 가져다가 몸을 긁고 있었어요. 악창이 나서. 2 глава, 8 стих. «И взял он себе черепицу, чтобы скоблить себя ею, и сел 자, в 아내가 пепел. 말합니다. И тут жена сказала ему, 당신이 그래도 자기의 순전을 굳게 지키느뇨? ты все еще тверд непорочности твоей, 차라리 하나님을 욕하고 죽으라. уж лучше похули Бога и умри». 하나님을 욕하고 죽으라. То есть похули Бога и умри. 자, 이렇게 했어요. Вот так сказала. 자, 그때 욥이 뭐라고 И 얘기합니까? тогда что говорит 자, Иов? 10절 같이 읽어보죠. Прочитаем 10 стих вместе. «Но он сказал ей, ты говоришь, как одна из безумных, неужели доброе мы будем принимать от Бога, а злого не будем принимать? Во всем этом не согрешил Иов устами своими». 우리가 하나님께 복을 받았으니까 Поскольку мы получили благословение от Бога, 우리가 재앙을 받는 것도 마땅하다는 то 거예요. это же нормально, что мы принимаем также и злое. 여러분, 하나님을 믿고 Вот смотрите, мы уверовали в Бога. 사람들은 내가 복을 받는다는 쪽으로 기울어져 있어요. И 모든 люди сразу 생각이. думают, если уверовали в Бога, все, будет одно благословение. 많은 사람들이 그래요. Многие люди так говорят. 그런데 그 반대의 상황도 생길 수 있어요. Но ведь может возникнуть и совсем противоположное обстоятельство. 복만 такие, 받는 것이 아니고요. что не только будем получать благословение, 재앙도 받을 수 있는 но и 거예요. бедствия также можем 그건 проходить. 당연한 것이라고 얘기를 하고 있는 И 겁니다. сказано, что это является естественным, нормальным. 아직도 하나님에 대한 의식이 분명하게 살아 있어요. То есть Иова до сих пор вот это сознание о Боге, оно 그래서 живо. 입술로 범죄하지 않았다 И 그랬거든요. поэтому сказано, что он не согрешил устами своими. 그런데 계속해서 이제 어려움이 Но 더해집니다. у него все трудности все больше становятся тяжкими, тяжелыми. 자, 그러면 이제 진짜 자기의 깊은 곳에 숨어 있는 자기 모습이 나타나기 시작하는 И 거예요. теперь уже начинает проявляться то, что у него глубоко сидело в сердце. 하나님, 나같이 연약한 인간을 어찌해서 관역을 삼으셨습니까? 화살 Что 관역을 Господь Бог, 삼으셨습니까? почему ты меня такого слабого сделал для себя мишенью для поражения? 자, Вот. 7장 20절입니다. 7 глава, 20 стих. 7장 20절 읽어보겠습니다. Прочитаем 7 главу, 20 стих вместе. «Если я согрешил, то что я сделаю тебе, страж человеков? Зачем ты поставил меня противником себе, так что я стал самому себе в тягость?» 자,
여기 보면은 Вот здесь мы видим. 앞쪽에 그런 말이 있거든요. До этого есть такие слова. 사람이 무엇이간데 17절에 주께서 크게 여기셔서 마음을 두십니까 В 사람에게. 17 стихе. Что такое человек, что ты столько ценишь человека и обращаешь на него внимание твое? 그리고 아침마다 권징하시고 분초마다 시험하시나이까. И посещаешь его каждое утро, каждое мгновение испытываешь его. 왜 하나님 내게서 눈을 돌리지 아니하십니까? То есть почему же ты, Господь, не оставишь меня? Почему твой взор всегда на 침 мне? 삼킬 동안도 나를 놓지 아니하시기를 언제까지 하시겠습니까? Доколе же ты не оставишь, доколе не отойдешь от меня? 하나님이 하나님의 사람에게 하시는 행동이에요. То есть это то, что Господь Бог поступает в отношении человеку. 아무 일이 없을 때는 이것이 기쁨이 됐을 거예요. Вот если бы ничего не было бы, ничего не произошло, вот эти слова были бы радостью. 그런데 고난이 계속 Но 더해지니까 когда все больше в тягость ему эти страдания, 20절 우리 и 읽었습니까? вот мы прочитали 20 стих, 예, 거기 뭐라고 돼 и 있어요? там что написано в 20 стихе? 내가 설령 범죄하였다고 한들 하나님께 무슨 해를 끼치겠습니까? Но если я согрешил то, что я сделаю тебе, что я могу сделать тебе? Неужели я тебе могу нанести вред? 내가 어떤 죄를 지었다고 한들 위대하신 하나님께 그것이 무슨 값어치가 있겠느냐 그 말이에요. Имейте в виду, что если даже согрешил, да, ведь ты же такой великий, что это мое согрешение будет иметь какую-то ценность перед тобою. 자, 질문합니다. И вот вопрос идет. 어찌하여 나로 관역을 삼으셔서 스스로 무거운 짐이 되게 하셨나이까? Зачем ты поставил меня противником себе? То есть в русском переводе противником, на самом деле, зачем ты поставил меня целью, мишенью для себя? 마음의 변화가 눈치채시겠어요? 마음의 변화를? То есть вы поняли тут, да, что уже меняется в сердце что-то у Иова? 자, 빈 손으로 왔으니까 빈 손으로 가는 것이 당연한 А 거죠. вначале он считал, что это нормально, естественно, что пришел пустыми руками и уйдет. 하나님이 복을 주셨으니까 화도 주실 수 있다는 거 당연한 거지요. Это естественно, что Бог может давать и благо, может давать и зло. 근데 작은 변화가 생겼어요. Но тут уже пошли мелкие изменения 하나님, у него. 이렇게 수많은 사람들이 있는데 Мол, Господь, и столько множество людей вокруг. 왜 하필 나를 관역으로 삼아서 내게 А 화살을 почему 쏘아대십니까? ты меня именно избрал мишенью цели, да и хочешь меня пустить стрелу? 하나님의 공의로우심에 대한 의심이 생기기 시작한 거예요. То есть тут 의심이. появляется уже у него сомнение насчет справедливости Божией. 이때부터 하나님과의 친밀한 관계에 금이 가기 시작하는 И 거예요. с этого момента вот эти те близкие отношения, которые были с Богом, дают трещину. 자, 욥은 이제 잃어버리고 있어요. И тут Иов забывает о чем. 뭘 잊었어요? Что он забыл? 자기 말대로 По своим словам, 복과 화를 하나님이 주관하신다는 생각을 잊어버리고 지금 의심이 일고 있는 он 거잖아요. забыл то, что в руках Божьих, вот это вот благословение и проклятие, да, и вот начинает сомневаться, 아내도 주님이 주셨고 что и жену ты, Господь, дал, 재산도 주님이 주셨고 и состояние ты дал, Господь. 자녀도 주님이 주셨어요. Ведь от тебя же, Господь, дети. 자, 그런데 이제는 하나님이 복과 화를 주관하셔요. 그것도 알아요. Он понимает, да, осознает, что Бог, Он правит всем и горем, и несчастьем, 그런데 и благословением, и 이제는 горем. 그런 생각들에 금이 가기 시작하는 Но 거예요. почему-то в этих мыслях уже пошли трещины у него. 사람은요, 자기가 의지할 수 있는 모든 것이 사라졌을 때 Вот когда у человека, да, значит, исчезает все то, на что он мог полагаться и опираться, 물질적으로 완전히 벗겨졌고 то есть когда он полностью наг в материальном плане, 육체적으로도 완전히 벗겨졌어요. и наг даже в телесном, физическом плане, 영적으로도 완전히 민낯입니다. 화장 안 한 얼굴에 완전히 진짜 모습이 и в 드러난 거예요. духовном плане он имеет истинный свой облик, без всякого прикраса, косметики, 자, можно 무엇이 сказать. 남았습니까? А что осталось тогда? 그때 남아있는 게 뭐죠? Остается тогда что в таких случаях? 하나님이 계셨습니다. 하나님이. Бог есть. 그 다음에 또 누가 А 있었어요? еще кто был? 욥 자기 자신이 있었어요. Сам Иов был еще. 그죠? Так ведь? 하나님도 계셨고 욥 두 То есть- 사람은 있었어요. то 다른 есть- 건 다 Пусть он 잃어버렸는데 все потерял, но двое-то были Бог и он сам. 그런데 이제는 욥은 자기 자신에게서 벗어날 수가 없어요. Но теперь Бог, то есть Иов не может от себя самого отойти, освободиться. 하나님도 틀림없이 계시고 Ведь явно есть Бог. 욥도 자기 자신도 틀림없이 실제로 있는데 И реально существует сам Иов.
정말 고통스러운 상황 속에 놓여 있었기 때문에 Но поскольку он находился в действительно невыносимых страданиях в этот 자기는 момент, 어디에서도 안식을 얻을 수 없을 것 같았고 ему казалось, что он больше нигде не найдет себе покоя. 이 상황에서 도저히 구원 얻을 수도 없을 것 같았다 그 말이에요. Ему казалось, что в этих обстоятельствах он никогда он не освободится, то есть не избавится от этих обстоятельств. 점점 낙심하고 절망하는 상태로 빠져들어가는 Все, 거예요. все больше начинает падать духом, отчаиваться. 자, 33장 25절에서 26절입니다. 3 глава Иова, 25-26 стихи прочитаем. 3 глава, 25-26. «Ибо ужасное, чего я ужасался, то и постигло меня, и чего я боялся, то и пришло ко мне». 욥은 많이 가지고 있었던 사람이거든요. Вот смотрите, у Иова было все. 내가 두려워하는 그것이 내게 임했다. Он говорил, чего я боялся, это пришло ко 내가 мне. 무서워하는 그것이 내 몸에 미쳤다. И то, что я боялся, то пришло ко мне, к моему телу. 즉 건강도 잃어버린 거고, Все, он потерял здоровье, 자, 평강도 없고, мира уже нет у него. 물질적으로 잃은 것은 고사하고 평강도 없고 안식도 없고 Ладно, если материально, что он потерял, да, но тут нет и мира, 고난만 покоя, 있구나, 고난만 отрады. 있구나. Осталось только несчастье, 즉 세 가지가 있는 거예요. страдания. То есть остались три вещи. 뭐가 있어요? Что у него есть 하나님이 теперь? 계시고, Ведь есть Бог, 욥 자신이 있고, сам Иов 그리고 есть. 고난만 있는 И 거예요. осталось несчастье только. 이 상황에서 도저히 벗어날 수 없는 거예요. Он понимает, 이렇게 что 판단을 한 то 겁니다. есть он рассуждает так, что в этой ситуации он не может найти выхода, избавиться от всего этого 그래서 하나님이 несчастья. 허락하신 것이 И то, что Бог позволяет или 새 친구들, допускает, 새 친구들, это троих друзей, 새 친구들을 통해서 чтобы через этих трех друзей 새 친구들과 대화하고 변론하는 과정 속에서 в процессе беседы с ними, да, дискуссии с ними, 욥은 간혹 자기 내면의 체험들을 표현을 합니다. то есть начинает иногда вот Иов показывать то, что у него глубоко в сердце, что он 비록 испытывает 그 сейчас. 친구들이 틀린 얘기를 했을지라도 Может быть, даже друзья говорили что-то неверно ему, 그런 несправедливое. 대화들을 통해서 욥의 의식이 조금씩 변화되기 시작해요. Но через эти беседы вот сознание Иова начинает постепенно меняться. 그래서 이 욥의 대답은요, 욥과 친구들은 대화를 하는 것이 아니고 사실 욥의 탄식이라고 말할 수도 있어요. И на самом деле это была не беседа просто Иова, да, с друзьями. Здесь мы видим вот это воздыхание, что было в сердце у Иова. 고통 가운데서 자기 안에 있는 가장 진실한 것들을 드러내는 То 겁니다. есть то, что он находился в страдании, то, что было самое искреннее его сердце, он это являет наружу. 그래서 우리는 두 번째로 욥의 그 마음 깊은 곳에서 터져 나오는 말들을 살펴볼 필요가 И 있어요. поэтому на второе следует, наверное, глубоко подумать над словами, которые исходили из глубокого сердца Иова. 자, 욥기 9장입니다. 9 глава Иова, 2절 3절입니다. 2-3 стихи. 2 и 3 стихи. Читаем. «Правда, знаю, что так, но как оправдается человек перед Богом? Если захочет вступить в прение с Ним, то не ответит Ему ни на одно из тысячи». 친구들의 관점은 사실 똑같아요. Ведь точка зрения у друзей была одинакова на самом деле. 하나님은 선한 사람을 상 주시고 악한 사람을 징계하신다. Что Бог дает награду благим людям, а нечестивых людей наказывает. 많은 사람들이 하나님에 대해서 그런 정도까지 То 생각합니다. есть многие люди так и рассуждают о Боге 그 примерно. 밖에 예외적인 상황들을 생각하지 않는 Но 거예요. почему-то не думают о других еще исключительных случаях, 그래서 욥기 9장 ситуациях. 1절에 욥이 말하잖아요. И поэтому в 9 главе 2 стихе Иов говорит: 나도 내가 그 일이 그런 줄 나도 알고 있다. правда, я знаю, что это так, 하나님이 선한 자를 상 주고 악한 자를 벌 준다는 건 나도 안다. что я тоже знаю, что Бог дает награду благим людям, а нечестивых наказывает. 그런데 인생이 사람이 어찌 하나님 앞에서 의롭겠느냐? Но как человеческая жизнь может оправдаться перед Богом? 사람이 의롭다는 것을 주장하려면 하나님 앞에서 한마디도 할 수 없지 않느냐 그 말이에요. И чтобы наставить на том, что человек праведный, да, тут перед Богом даже нечего сказать. 이거 무슨 То 얘기냐면 есть, что имеется здесь в виду? 어떻게 하면 사람이 하나님 앞에서 의롭다함을 얻을 수 있느냐 그 말이 아닙니다. Здесь не имеется в виду, как человек может обрести праведность перед Богом. Не это имеется в виду. 사람이 하나님 앞에서 어떻게 자기가 의롭다고 자기 입장을 주장하고 변론할 수 있느냐 그 То 말이에요 есть 지금. имеется в виду, как человек может вступить в прение с Богом, да, дискутировать, что человек является праведным перед Богом. 그건 불가능하지요. Но это же невозможно. 왜 하나님은 사람이 아니기 때문입니다. Почему? Потому что Бог не человек. 9장 32절 33절입니다. 9 глава, 32-33.
Ибо он не человек, как я, чтобы я мог отвечать ему и идти вместе с ним на суд. Нет между нами посредника, который положил бы руку свою на обоих нас. 자, 하나님은 사람이 아니시다. То есть Бог не человек. 자, 이게 우리가 잊고 있는 거예요. То есть об этом мы забываем порой. 사람은 사람이고 하나님은 하나님이시기 때문에 근본적으로 다르거든요. То человек есть человек, а Бог есть Бог. Поэтому в основе своей мы отличаемся. 사람이 어떻게 하나님과 쟁변하겠느냐, 다투겠느냐 그 То есть 말이에요. как Бог, человек может спорить с Богом, вступать с Ним в прение, да? 내가 대답하는 것도 불가능하고 Во-первых, я не могу и отвечать Ему, 재판도 할 수가 없지 и 않느냐. тем более вместе с Ним идти на суд, то есть судиться с Богом. 차라리 가운데 누가 재판할 사람이 둘 사이에 재판할 사람이 있었으면 좋겠다. И было бы хорошо, если бы между Богом и человеком был какой-то посредник. 내가 하나님께 나아간다고 할지라도 Даже если я говорю, что я иду к Богу, 누가 이것을 판결을 하겠느냐 그 но 말이에요. кто будет здесь заступаться, судить здесь, судить? 그래서 이 우주 가운데 이 세상 가운데 나를 대신해서 변호해 줄 만한 사람이 있다면 얼마나 좋겠는가. И тут он приходит к выводу, как было бы хорошо, если бы на этой земле между мною и Богом был какой-то заступник, защитник мой. 하나님을 나에게, То есть Бог мне, 나를 하나님께 меня Богу, 대신 말해 줄 사람, то есть кто бы обо мне мог бы сказать перед Богом. 하나님과 Да? 나를 화해시킬 수 있는 사람이 있다면 얼마나 좋겠느냐. И как было бы хорошо, если был бы тот, который бы примирил бы меня с Богом. 그러니까 욥의 의식 속에서는 Поэтому в сознании Иова 하나님과 자신 사이에 무언가 문제가 있기 때문에 지금 이런 일이 벌어졌다고 욥도 의식을 하고 있는 он 거예요. осознает, что все произошло, потому что между Богом и человеком что-то произошло. 그런데 내가 하나님께 무엇이라고 지금 이 문제를 가지고 얘기를 할 수가 있겠느냐 그 Но 말이에요. теперь как я могу вступать в прение с Богом? Что это 그러니까 все? 하나님과 나 사이에 대신 판결자가 있었으면 좋겠구나. И поэтому говорит, как хорошо бы, если бы был бы между Богом и мной посредник, судья был бы, 자, который мог бы рассудить. 14장입니다. 14 глава, 14장 1절 2절입니다. 1-2 стихи. Человек, рожденный женою, краткодневен и пресыщен печалями. Как цветок он выходит и опадает, убегает как тень и не останавливается. 사람과 인생에 대해서 일반적인 표현을 하는 겁니다. 일반적인 То есть это 표현. такое общее рассуждение о человеке, о человеческой жизни. 여인에게서 난 사람은 사는 날이 적다는 거예요. Что человек, рожденный женой, он живет кратко, долго не живет, 근데 괴로움이 가득하고 но он пресыщен печалями. 그리고 불행하게도 발생함이 꽃과 같아서 마침내 죽는다는 거예요. И, к несчастью, как цветок, он выходит и опадает, то есть умирает, да? 모세가 하나님께 기도한 것하고 같지요. Это похоже на молитву Моисея перед Богом. 사람은 자신과 인생에 대해서 이와 같은 것들을 헤아릴 수 있는 지혜가 필요합니다. То есть у человека требуется, наверное, мудрость для того, чтобы рассудить вот эти вот вопросы насчет человеческой жизни. 우리의 인생이 70이요 강건하면 80이라도 Что лет наших 70, при большей крепости 80 그 лет. 연수의 자랑은 수고와 슬픔뿐이라 И 그랬어요. лучшая пора это труд и болезнь. 그런데 신속히 가니 우리가 날아가나이다. И они быстро летят, и мы летим. 그러니까 하나님 앞에서 자기의 인생을 헤아릴 수 있는 지혜를 허락해 달라고 모세가 기도한 И 거예요. поэтому Моисей просит у Бога дать мудрость, чтобы он мог рассудить, вот, какова человеческая жизнь перед Богом. 영원 속에서 바라봤을 때 А когда смотришь с точки зрения вечности, 우리 인생은 들의 꽃과 같은 거예요. наша жизнь как цветок на поле. 그래서 반드시 시들게 И 마련입니다. непременно этот цветок увядает. 이것이 인생이라는 거예요. Такова жизнь 그래서 наша. 사람인 나도 И поэтому и я, как человек, 결국은 사는 날이 정해져 있는 것이고 в итоге у меня жизнь тоже 그런데 определена, 그 да? 인생이 괴로움이 가득한 것이 아니냐 그 Но 말이에요. эта жизнь, она пресыщена 이 печалями. 괴로움이 가득한 걸로 끝나는 게 아니라 결국은 죽지 않느냐 그 말이에요. Мало того, что пресыщена печалями наша жизнь, в итоге человек умирает. 사람에게 즉 나에게 무슨 소망이 있겠느냐 지금 이렇게 말하고 То 있는 есть он 겁니다. как бы хочет сказать, да какая тогда надежда есть у человека? 그 뒤에 이 얘기를 읽어보면 А если дальше прочитать, 내가 사람이 아니고 차라리 나무였으면 더 좋겠다고 얘기를 как было 해요. бы хорошо, лучше бы, если бы я был бы деревом, а не человеком. 나무는 소망이 있다고 Он 얘기합니다. говорит, что у дерева есть надежда. 7절에서 10절입니다. С 7 по 10 стихи прочитаем. Тут же, 14 глава.
Для дерева есть надежда, что оно, если будет срублено, снова оживет, и отрасли от него выходить не перестанут. Если устарел в земле корень его, и пень его замер в пыли, но лишь почуяло воду, оно дает отпрыски и пускает ветви, как бы вновь посаженные. А человек умирает и распадается, отошел и где он. 나무는 찍어낼지라도 우민하고 싹이 돋는다는 거잖아요. Если дерево даже срубят, да, все равно они пойдут ветви какие-то, да, и почки пойдут, побеги. 나무는 이렇게 죽은 것 같아도 소망이 있는데, 생명이 То есть 있는데, кажется, что дерево, оно мертвое, да, но и то есть надежда у дерева, что может ожить. 사람은 죽으면 소멸이 돼버리니까 А когда человек умирает, он просто исчезает, да, 지금 разрушается. 그가 어디 있느냐 그 То 말이에요. есть где это все? 죽은 사람들 다 어디 То 있느냐. есть где эти все mертвые люди? 또 내가 죽는다면 А если я умру, 나는 어디 있느냐 그 где я 말이잖아요. буду? 이 본질적인 질문인 То есть 거예요. это существенный вопрос. 차라리 나무라면 Вот если лучше бы было дерево, 죽은 것 같아도 다시 싹이 돋아나지 않겠느냐. вот кажется, что мертвый почует воду, да уже отростки пойдут. 죽어서 내가 어디에 있는지도 모르는데 차라리 그렇다면 소망 있는 나무가 낫지 않느냐. Если я не знаю, у меня нет никакой надежды, что будет со мной, когда я умру, тогда лучше быть деревом, который имеет надежду. 이건 욥의 절망적인 Вы 표현이에요. знаете, на самом деле это какое-то отчаянное выражение, которое исходит от 차라리 Иова. 나무가 사람보다 낫다고 말하고 있는 Когда 거잖아요. он говорит, что лучше быть деревом, чем человеком. 자, 이야기를 계속합니다. И он дальше продолжает этот рассказ. 14장 14절 15절입니다. 14 глава, стихи 14-15. Когда умрет человек, то будет ли он опять жить? Во все дни определенном мне времени я ожидал бы, пока придет мне смена. Воззвал бы ты, и я дал бы тебе ответ, и ты явил бы благоволение творению рук твоих. 자, 사람이 죽으면 어디에 있느냐 이렇게 То 물었는데 есть здесь он задает вопрос, когда умрет человек, где он будет? 자, 이제 질문이 조금 바뀌었어요. Теперь вопрос чуть-чуть меняется. 사람이 죽으면 어찌 다시 살리까? Когда умрет человек, то будет ли он опять жить? Вот. 이게 무슨 얘기죠? Что он имеет в виду здесь? 내가 사람이 다시 사는 것을 믿을 수만 있다면 Ох, если бы я поверил в то, что человек может ожить вновь, 모든 고통을 참고 기다리겠다는 тогда 거예요. бы я выдержал все эти страдания бы и ждал бы. 어둠 속에서 그냥 한 줄기 빛이 이제 조금씩 비추는 것 Это 같아요. получается, что во тьме какой-то тусклый свет, да, уже начинает светить. 만약에 사람이 죽고 다시 살아가는 일이 있다면 Если действительно человек умрет, и он может вновь ожить, воскреснуть, 그러면 지금 살아있는 동안에 이런 어려움들에 대해서도 희망이 있다는 거잖아요. 지금. тогда, несмотря на все трудности в этой жизни, у меня же есть хоть какая-то надежда. 욥의 고난과 어두운 생각 속에 한 줄기 빛이 이렇게 비쳐 들어오는 То есть, 겁니다. получается, среди страданий, эти испытания этого Иова, начинает светить яркий, такой тусклый свет. 자, 욥이 말했어요. И Иов говорит, 자신과 하나님 사이에 판결할 사람도 없다. когда он говорит, что нет заступника, да, или посредника между Богом и мною, 그리고 사람인 자기에게 남은 것은 오직 죽음뿐이다라고 지금 선언을 했지요. и он прогласил, заявил о том, что человеку остается только умереть и все, 나무는 다시 살 수 없지만 사람은 그렇지 않기 때문인 겁니다. но 나무는 다시 um이 나서 살아갈 수 있지만 дерево может дать всходы, побеги, может ожить, 사람은 그것이 а 불가능해요. для человека это невозможно, он 즉 욥은 считает. 무슨 얘기를 하고 То 있냐면 есть тут Иов что говорит? 인생이 무엇인지 알려면 Если хотите знать, что такое жизнь, 지금 나에게 주어진 이 시간보다 더 많은 시간이 주어져야 된다는 거예요. имеется в виду, что чем то время, которое мне сейчас дано, да, требуется больше время. 더 많은 그렇지. 시간을 가져야만 내가 비로소 사람과 인생이 무엇인지 알 수 있겠다 이렇게 얘기하는 То есть 겁니다. он говорит, что если будет мне дано больше времени, тогда я могу правильно рассудить, кто такой человек и жизнь человеческая. 자, 사람이 죽으면 어디에 있느냐고 물었고 Итак, он спрашивает, где же будет человек после смерти? 사람이 죽으면 어찌 다시 살리까? И если человек умрет, может ли он ожить опять? 자, 의식이 생각이 조금씩 바뀐 거예요. То 이게 есть вот 지금. это сознание, его мысли, да, начинает меняться. 그런데 조금 지나니까요. Но вот проходит немного времени, 대화를 계속해 가다가 когда он без конца беседовал, 아주 놀라운 말을 하는 거예요. он говорит удивительные, поразительные слова. 욥기 16장입니다. 16 глава Иова, 욥기 16장 18절에서 21절. с 18 по 21 стих. 16 глава, с 18 по 21. Читаем. «Земля, не закрой моей крови, и да не будет места воплю моему,
И ныне вот на небесах свидетель мой и заступник мой Вышний. Многоречивые друзья мои, к Богу слезит око мое. О, если бы человек мог иметь состязание с Богом, как Сын Человеческий с ближним своим. 자, 나의 증인이 하늘에 Он 계시고 говорит, что свидетель мой на небесах 나를 보증하는 사람이 높은 데 и 계시느니라. заступник мой Вышних. 이거 놀라운 Это 말이잖아요. удивительные слова. 욥은 깊은 어두움을 지나가고 있는데 Вот смотрите, Иов сейчас проходит через глубокую тьму, темноту. 사람이 어떻게 다시 살 수 있을까 이렇게 물었는데 И вот он задает вопрос, как человек может ожить опять? 조금 시간이 지나니까 Проходит совсем немного времени. 내 증인이 하늘에 살아 계신다. И он приходит к выводу, что свидетель мой на небесах. 나의 보인이 나의 보증인이 하늘에 계시지 И 않느냐. заступник мой же на небесах 이건 находится. 욥의 기도입니다. Это, 외침이에요. на самом деле это вопль, это молитва Иова. 욥에게 어떤 확신이 생긴 То 거예요. есть появляется убеждение, убеждение, да? 욥이 하나님의 존재를 믿고 있다는 것. То, что Иов твердо верит в существование Бога. 그리고 그 하나님이 높은 하늘의 왕에 앉아 계시다는 것을 욥은 확신하고 있거든요. И твердо уверен в том, что вот этот Бог находится высоко, вышних на престоле. 자, 문제는 Но вопрос в 나는 чем? 땅에서 이렇게 고난을 받고 있는데 Если я сейчас на земле прохожу через такие страдания, 하나님은 계시는데 и Бог есть, 어디 계셔요? а где Он? 저 멀리 하늘에 Он где-то 계시는구나. вышних, на небесах 지금 이렇게 находится. 생각하고 있는 То есть 거예요. он вот так рассуждает, что Бог где-то далеко. 얼마 전까지는 하나님과 자기 사이에 판결할 자가 없다고 말을 했는데 Если до этого буквально он говорит, что между Богом и ним нет судьи, нет 비록 заступника, 멀리 계실지라도 и пусть он далеко где-то находится, 사람과 사람 사이를 но между Богом и между человеком, 즉 친구들과 자기 사이를 то есть между людьми, между друзьями и им, 그리고 하나님과 자기 사이를 и между Богом и им, 판단해 주시기를 바라는 거예요. он желает, чтобы был какой-то судья. 자, 그런데 Но 내 문제를 하나님이 논의할 수 있는 방법은 한 가지뿐인 거예요. есть только один способ, чтобы я вынес свою проблему для того, чтобы вступить в прение с Богом. 자기 문제를 누구하고 말할 수밖에 없어요? С кем он мог обсуждать свою проблему? 누가 가장 올바른 Только. 판단을 И кто 하겠어요? мог бы дать самое правильное суждение 즉 ему? 하나님과 자기 문제를 말할 수밖에 없다는 것을 말하는 겁니다. То есть он тут говорит о том, что он может свою проблему вынести только перед Богом, с ним может обсуждать. 사람이 겪고 있는 모든 문제는 Все проблемы, через которые проходит человек, 사람과의 대화 속에서 근본적인 원인과 답을 발견할 수가 없어요. мы не можем найти вот ответ на эти проблемы, общаясь с людьми, либо беседуя с ними. 얼마간 도움이 될 수 있을지는 Может 몰라도 быть, на какое-то время это станет помощью немножко. 근본적인 поможет. 해결을 할 수가 없어요. Но кардинальное решение мы не можем найти. 사람에게 таким 빚어지는 способом. 모든 문제는 결국 하나님과 의논할 수밖에 없는 겁니다. Потому что все проблемы, которые возникают с людьми, мы можем эти проблемы обсуждать в итоге только с Богом. 욥이 지금 이 사실을 말하고 있는 Вот 거예요. об этом факте Иов сейчас говорит. 내가 친구들하고 대화를 해봤자 답이 없구나. То есть я беседую с своими друзьями, не могу найти ответа. 변론만 있고 마음만 상하고 있는 То есть 거예요. одни споры только это обижает меня. 그러니까 하나님이 이런 모든 것들을 판결하시기를 원한다고 말하는 И 겁니다. он говорит, я хочу, чтобы ты, Бог, стал заступником и все рассудил. 욥은 모든 것을 잃어버렸어요. Иов все потерял. 그 자기에게 이제 하나님이 가장 필요하다는 걸 알았어요. И он понял, что самым необходимым для него является Бог. 그러니까 그 하나님이 욥 자신을 위해서 제발 변호사가 좀 돼주세요. И он хочет, чтобы этот Бог стал для него как бы заступником, да, адвокатом для него, 이렇게 защитником. 생각이 바뀌니까 И когда вот так мысли его стали меняться, 더 놀라운 얘기를 하게 돼요. он далее говорит более удивительные слова. 욥기 19장 25절에서 26절입니다. 19 глава Иова, 25-26 стихи. 25절 26절 읽어보겠습니다. Прочитаем два стиха 19 главы, 25-26. «А я знаю, Искупитель мой жив, и Он последний день восставит из праха распадающуюся кожу мою сию, и я во плоти моей узрю Бога». 자, 내가 알기에는 나의 구속자가 살아계신다. «Я знаю, Искупитель мой жив». 여기 이스쿠피젤리 그랬어요. Здесь написано «Искупитель». 이 단어가 히브리어로 고엘이라는 말이에요. А вот 고엘. это слово на иврите звучит как «Гоэль». 자, 고엘이라는 말은 레위기 25장에 나오거든요. Слово «Гоэль» встречается в книге Левит, 25 главе.
내 기업을 물을 자다 그 말이거든요. Это тот, 기업을 который 물러주는 사람. получит мой удел, наследство. 내가 가난해서 Потому что я бедный, 하나님이 나누어 주신 내 몫의 땅을 팔아버렸어요. а вот продал вот тот удел, который Бог разделил мне, продал этот удел на 그런데 надел. 모든 땅은 하나님의 것이기 Но 때문에 поскольку вся земля же принадлежит Господу, 내가 비록 땅을 팔아버렸지만 хоть я и продал свою землю, 그리고 50년째가 되면 그 땅을 원주인에게 반드시 돌려줘야 되는 거예요. и вот когда наступает юбилейный год, 50-й год, да, вот эта земля должна возвратиться к хозяину. 그런데 50년이 차기 전에 그 땅을 돌려받으려면 А чтобы получить эту землю до исполнения 50 лет, 방법이 두 가지밖에 없어요. есть два способа. 하나는 자기가 돈을 벌어서 다시 사는 방법이 있고요. Первый, сам зарабатывай деньги и выкупи эту 근데 землю. 대개는 자기가 살 돈이 가난해서 팔았기 때문에 스스로 해결을 못해요. Но поскольку он же продал эту землю из-за нищеты, поэтому вряд ли заработает деньги и решит эту проблему 그러면 сам. 가장 가까운 친척이 Тогда самый близкий родственник, 그 땅을 되사줘서 원주인에게 돌려주는 방법이 있는 он 거예요. выкупает эту землю и возвращает первоначальному 이 хозяину. 가까운 친척을 가리켜서 고엘 이스쿠피젤리 이렇게 И вот 말하는 как 거예요. раз об этом ближнем родственнике говорится, что это есть Гоэль, заступник. 근데 이 가까운 친족이라 그랬죠. То есть это спаситель. Близкий родственник. 즉 그래서 고엘이라는 이스쿠피젤. 말은 기업을 물을 자라는 뜻도 있지만 가까운 구속자라는 뜻도 있는 거예요. Поэтому искупитель, здесь имеется тот, который вернет удел, выкупит, искупит, либо самый близкий какой-то спаситель, 지금 욥이 무슨 얘기를 하고 있냐면 избавитель. И Иов что тут говорит? 내가 알기에는 나를 고엘 내 기업을 물러줄 자가 있다는 Он 거예요. говорит, что я знаю, что искупитель мой жив, и тот, который вернет мое наследство, удел 죽은 мой. 게 아니고 살아계신다는 겁니다. Он говорит, что он живой, не мертвый. 그런데 그가 후일에는 땅 위에 서실 것이라. И он последний день восставит из праха, распадающий кожу мою. 누구 얘기 같습니까? Как вы думаете, о ком идет тут речь? 누구 얘기하고 있는 것 같아요. Вообще, о ком тут идет речь, 25 стихе? 여러분이 생각하는 그분입니다. Вот именно тот, о котором вы как раз думаете. 후일에 그가 땅 위에 서실 것이라. Что он последний день восставит 나의 из 이 가죽 праха. 이것이 썩은 후에 내가 육체 밖에서 그를 보리라. И я во плоти моей узрю Бога. 내가 비록 이 고난 중에 죽을지라도 Если я в этих страданиях, если я даже умру, 나는 하나님을 만날 것이고 но я встречусь с Господом. 그리고 그 하나님이 나의 이스쿠피젤리가 돼줄 И 것이다 그 этот 말이잖아요. Господь или Бог станет моим искупителем. Вот о чем речь. 주여 그럴 때도 Когда мы говорим Господи, Господь, 구약의 여호와를 주여 이렇게 부르는 거예요. если Господа называли в Ветхом Завете, так, Господа Иего, 예수님 우리가 왜 주여 그럴 때 вот почему, когда мы к Иисусу обращаемся, говорим Господь, 사실 그 단어는 구약에서 하나님을 가리키는 말이에요. это на самом деле слово Господь означает Бога в Ветхом Завете. 그래서 욥이 지금 이렇게 말하는 거예요. Поэтому Иов говорит здесь так. 내가 변호를 받고 싶은데 Я хочу, чтобы был у меня заступник. 내 변호사가 살아계신다는 거예요. И этот заступник, искупитель мой жив. 자, 그런데 Но, 나의 고엘이 살고 계신다 지금. то есть этот Гоэль мой жив сейчас. 나는 이것을 믿는다. Я верю в это. 그가 마침내 땅 위에 서실 것이다. И в конце, в последний день, он восставит меня из праха. 그런데 먼 훗날이라고 했지만 И хоть это будет когда-то далеко еще, не 내 скоро, 고통이 끝날 때, но когда мои страдания 즉 закончатся, 내 인생이 끝날 때, то есть когда моя жизнь на этой земле закончится, 내가 죽을 때는 이 구속자를 то 만난다는 есть я 거예요. когда умру, я встречусь с этим искупителем. 그래서 나의 이 가죽 이것이 썩은 후에 내가 육체 밖에서 하나님을 보리라라고 얘기를 하는 И 거예요. когда распадется кожа моя, я во плоти моей узрю Бога. 이것은 욥의 신앙에서 나온 굉장히 Это 엄청난 확신이에요, 이게. Это выдающаяся, наверное, исповедь веры Иова, да, это огромное его убеждение. 3,500년 전의 사람이기 때문에 Поскольку этот человек жил 3,500 лет назад, 성경이 완성되고 예수님이 구속이 완성된 사실을 이미 알고 있는 우리보다도 복음을 더 정확하게 알지는 못했을지라도 он, может быть, эту благую весть не так четко понимал, как мы, когда мы имеем уже законченную книгу Библии. 자기에게 절실하게 필요한 것이 무엇인 걸 알고 있는 Но 거예요. он четко знал, что для него было крайне необходимым. 나의 이 가죽 이것이 썩은 후에 내가 육체 밖에서 하나님을 보리라. Тогда в тот день, когда восставит из праха распадающуюся кожу мою, я во плоти узрю Бога моего. 언젠가 이 하나님이 땅에 서실 것이다. То есть когда-то Господь Бог восставит меня. 그런데 이 하나님이 나의 고엘이시다. И этот Господь является моим Гаэлем. 나의 모든 기업을 물러주실 자라는 것을 확신을 표현하고 있는 То есть 겁니다. тут он выражает убеждение,
убедительное мнение в том, что 그래서- Господь Бог вернет ему весь удел. 그래서 내 마음이 매우 급하구나라고 고백을 하는 И 거예요. поэтому он испытывает, что истаивает душа моя. 이 이스쿠피젤 이 구속자를 보고 싶은 То 거예요. есть он 만나고 так 싶은 хотел 거예요. увидеть, да, этого искупителя, встретиться с ним. 자, 그래서 이제 욥의 문제가 이제 뭐예요? И теперь проблема Иова в чем 내가 заключается? 그럼 어디서 이 이스쿠피젤리 고헬 이 구속자를 만날 것인가? 도대체 아, 어디서 где- 만나야 되는가? 이제 이 문제입니다. Теперь вопрос заключается для него в том, где он может встретиться с этим искупителем. 욥의 생각이 Гаэлем. 바뀌어가고 있는 То есть мы 거예요. видим, насколько все меняется мысли Иова. 23장입니다. 23 глава. 욥기 23장 3절에서 4절. Стихи 3-4. 23 глава Иова, стихи 3-4. «О, если бы я знал, где найти его, и мог подойти к престолу его, я изложил бы пред ним дело мое, и уста мои наполнил бы оправданиями». 내가 어찌하면 하나님 발견할 곳을 А 찾을꼬. где же найти мне его? 자, 그런데 발견할 곳을 찾을 수가 있어요, 없어요? Но он может найти, он может знать, где найти его. 나의 구속자가 확실하게 살아계시는 거 맞는데, Это верно, что мой искупитель точно жив. 근데 내가 어떻게 그 구속자, 그 하나님을 만날 수가 있지? 아, 발견할 как я 수가 могу 있지? знать, где 도대체 найти 어디 его? 계시는 거지? В итоге, где же он находится? 하나님을 찾는 것이 스스로 절망스럽다고 고백을 하고 있어요. То есть он исповедуется, что как бы он не знает, где найти самому Бога. 하나님을 찾는 것을 거의 불가능한데, То найти Бога для него это почти невозможно. 그런데 하나님이 구속자가 되어 주신다는 믿음은 버리지 않고 있는 거예요. Но все равно он держится за веру, да, что Бог является его искупителем. 왜 하나님 앞에 서기를 원하는 거예요? Почему же он хотел предстать перед 이 Богом? 하나님을 발견해서 하나님 심판대 앞에서 가장 공정한 판결을 받고 싶은 거예요. Он хотел встретиться с этим Богом, чтобы Бог совершил самый справедливый суд, чтобы Бог рассудил справедливо. 사람들의 오해와 친구들의 오해, Вот это вот 잘못된 이해, неправильное суждение со стороны людей, неправильное понимание со своих друзей, 그리고 со стороны его друзей. 욥 자신도 자신에게 있는 이 고난이 어디에서 왜 비롯됐는지를 정확하게 모르고 있기 때문에 Поскольку сам Иов не знал, от чего пошли у него эти страдания все. 하나님의 심판대 앞에 서기를 간절히 원하는 И он 거예요. так искренне хотел стать перед судом Божьим. 그리고 누구든지 내 말 좀 들어달라는 И 거예요. он так хотел, что ну выслушайте же меня. 전능하신 하나님이 제발 나한테 대답을 좀 해주라는 거예요. Что всемогущий Бог, ну пожалуйста, дай мне ответ. 내가 어디서 하나님 발견할까 И 도대체? поэтому говорит, я не знаю, где найти его. 자, 31장입니다. 31 глава, 31장 35절에서 37절입니다. стихи с 35 по 37 прочитаем. 31 глава, с 35 по 37. «То я боялся бы большого общества». Подождите. «О, если бы кто выслушал меня, вот мое желание, чтобы Вседержитель отвечал мне, и чтобы защитник мой оставил запись. Я носил бы ее на плечах моих и возлагал бы ее, как венец, объявил бы ему число шагов моих, сблизился бы с ним, как с князем». 욥은 자기의 대적들을 하나님께 고소를 하고 있는 거예요. Вот смотрите, здесь как бы вступает как бы в тяжбу с теми, которые обвиняли его, 그래서 Иов, да? 누구든지 내 변백을 들어라. И он говорит, пожалуйста, выслушайте меня. 하나님이 대답하기를 원한다는 То 거예요. есть он хотел, чтобы, если бы кто выслушал меня, хочет, чтобы Бог его 만약에 выслушал. 고소장이 진짜로 발부만 된다면은 Вот если бы обвинители действительно найдутся, 어깨에 메고 다니고 머리에 면류관처럼 쓰고 다니겠다는 거예요. то есть защитник мой найдется, тогда я буду носить его на плечах. 왕족처럼 하나님 앞에 내가 나가겠다 그 То 말이에요. есть он говорит, что я бы как принц бы пошел бы к Богу. 하나님이 진실을 밝혀주시기를 원하는 То 거예요. есть все 진실을. сводится к тому, что он хочет, чтобы Бог явил истину ему. 그리고 긴 침묵의 시간이 А 뒤따라옵니다. потом после этого идет долгое молчание. 32장부터 37장까지 엘리우가 나타나서 С 욥에게 32 말해요. по 37 вот этот Елиуй появляется и говорит Иову. 근데 욥은 아무런 대답도 하지 않습니다. 엘리우에게. Но Иов абсолютно ничего не отвечает и Елиую. 그리고 하나님이 나타나셔서 이제 말씀하기 시작해요. И тут появляется Бог и начинает Бог проговаривать. 자, 엘리우는 Елиуй, 새 친구들보다는 조금 더 깊은 이해를 보이기는 했어요. он вроде бы больше понимал, чем вот остальные трое друзей. 그렇지만 완전한 대답을 할 수는 없었던 Но 겁니다. он тоже не мог дать четкого ответа, 그래서 совершенного. 38장에 이제 하나님이 욥에게 직접 나타나시는 И 거예요. поэтому в 38 главе сам Бог появляется перед Иовом. 그래서 폭풍 가운데서 나타나셔서 욥에게 말하는 И 겁니다. как бы среди бури и шторма появляется и говорит Иову. 무지한 말로 이치를 어둡게 하는 자가 누구냐?
What did he say? 38장 38 глава. 38장 2절에 Во 보면은 втором стихе он говорит: «Кто сей, омрачающий провидение 너는 словами, 대장부처럼 허리를 묶고 내가 내게 묻는 것에 대답할지니라. припаяшь ныне чресла твои, как муж, я буду спрашивать тебя, и ты объясняй мне». 내가 땅에 기초를 놓을 때 너 어디 있었느냐? Где ты был, когда я полагал основание земли? 알았으면 대답해 보라는 Скажи, 거예요. если знаешь ответ. 별과 별 사이의 거리를 어떻게 거리를 만들어 두었는지 어떻게 띄워 두었는지 말해 보라는 거예요. То есть скажи мне, объясни, как я мог положить эти расстояния между звездами. 바닷물이 태에서 나올 때 물이 넘쳐날 때 누가 그걸 막았는지 너 말해 봐라. И кто затворил море воротами, когда оно исторгнулось, вышло так, как бы из чрева? 나던 날부터 아침을 네가 명령했느냐? Ты ли повелел, чтобы было утро, был день? 그래서 온갖 하나님이 만드신 자연의 이치들을 쭉 설명을 하는 То есть 거예요. тут Бог объясняет, да, вот все вот принципы сотворения этого мира. 39장에는 산 염소가 새끼 치는 때를 네가 아느냐? 39. Знаешь ли ты время, когда рождаются дикие козы на скалах? 타조가 무정하다는 것을 네가 아느냐? Знаешь ли ты, что вот эти страусы, насколько 이 они 세상에 быстро- 존재하는 모든 것들의 이치와 짐승들의 그 성품 자체를 하나님이 다 주셨는데 네가 그거 아느냐 그 말이에요. Что Бог наделил всеми качествами, всеми характерами, даже всех этих диких животных. Знаешь ли ты об этом, Иов? 물질 세계에서 하나님이 만드신 그 피조물들을 어떻게 다루시는가 하나님의 전능하신 모습들을요 욥에게 계속 묻는 거예요. То есть без конца Бог спрашивает Иова, знает ли он все эти принципы правления Богом, всем этим миром, всеми творениями. 우리가 무언가를 안다고 말할 때 Когда мы говорим, что мы что-то знаем, 내가 옳다고 주장할 때 либо буду настаивать, что я прав 인생과 세상에 대해서 насчет жизни этого мира. 만약에 하나님이 욥에게 한 것처럼 폭풍처럼 예시 폭풍 뭐- 가운데 나타나 가지고 네가 이것도 아느냐 저것도 아느냐 물으면 우리 뭐라고 대답할 Он 거예요? также бы спрашивал сейчас Иова, да, возникший среди бури и шторма, да, если бы нам бы задавал такой вопрос, как бы мы отвечали? 어떤 박사가 대답할 수 Какой 있겠습니까? профессор мог бы ответить? 어떤 사상가가 대답할 수 Какой 있겠습니까? бы идеолог мог бы ответить? ему? 아무도 대답 못 하거든요. Никто не может ответить на вопросы Бога. 결국 욥이 무릎 딱 И 꿇습니다. в итоге Иов преклоняет колени перед Господом. 나는 미천한 사람입니다. Он говорит, что я ничтожный 내가 человек. 주님께 어떻게 대답하겠습니까? Если я ничтожен так, как я могу тебе ответить, Бог? 욥기 40장 4절입니다. 여러분 39장. Давайте, 39 глава у нас. 34 стих. 40장 4절 읽어보겠습니다. Давайте прочитаем. «Вот я ничтожен, что буду я отвечать тебе, руку мою полагай на уста мои». 자, 하나님 앞에 서면은요. То есть, когда предстанем перед Богом, 나는 미천해서 вот я такой ничтожный. 주님께 내가 무엇이라고 대답을 하겠습니까? И что я могу тебе, Господь, ответить? 내가 사람들 앞에서는요. Если перед людьми я 이렇다 저렇다 인생과 세상에 대해서 말하고 있지만 могу говорить, да, что жизнь такая, сякая. 내가 한 그 모든 말들을 하나님 앞에서 할 수 있겠냐고요. Но вот эти слова, те же самые, могу ли я сказать перед Богом? Вот вопрос. 나는 미천에서 무엇이라고 주님께 대답하겠습니까? 나는 도무지 대답을 할 수가 없습니다. 그 Когда он 말이잖아요. говорит, вот я ничтожен, что я буду отвечать тебе, здесь имеет в виду, что я не могу тебе ничего сказать, ответить. 세상에 많은 말을 하는 Те 사람들이 люди, которые очень многословны в этом мире, 하나님 앞에서 할 수 있는 게 뭘까요? что они могут сказать или сделать перед Богом? 손으로 자기의 입을 가릴 수 있을 뿐인 거예요. Остается им только руку свою полагать на уста свои. 우리가 무언가 아는 지식이 Вот те знания, которые мы знаем, да, о чем-то. 하나님이 만드신 이 피조 세계와 인생에 대한 지식이 얼마만큼 될까요? Ну, насколько эти знания будут у нас насчет этого мира, это творения Божьего, 다른 사람 얘기할 필요도 то, что 없어요. Бог сотворил. Ну, не говорите уже о других людях. 내가 인생과 세상에 대해서 얼마만큼 할까요? Если я сам, да, ну, насколько могу знать о своей жизни? 창조자 하나님, 전능하신 하나님에 비하면 Если сравнить себя с всемогущим Богом, Творцом, Создателем, 내가 가진 것은 한 Да. 줌도 안 될 거예요. то, 한 что, 줌도 안 что я 돼요. имею, наверное, даже кулак не соберется. 그런데 자기가 다 아는 것처럼 말하는 거예요, 사람들이. Но человек будет говорить так, как будто он все знает. 하나님 뭐라고 하셔요? И что скажет Господь Бог? 네가 하늘과 땅을 만들었느냐? Ты сотворил небо и землю. 네가 바다 깊은 곳 들어가 봤느냐? Ты был глубоко в море, видел? 아주 작은 거 하나하나까지 다 То 물으시잖아요. есть по мельчайшим
Очень конкретно будет Бог спрашивать. 손으로 입을 가릴 수 있을 뿐인 거예요. Достаточно только руку положить на уста свои. 네가 지금 어떤 고난을 받을지라도 И через какие бы страдания ты 네 сейчас не 인생에 무슨 일이 проходил, 있을지라도 что бы ни было в твоей жизни 네가 сейчас, 하나님의 진실한 뜻을 아느냐고 물을 때 우리가 뭐라고 если 대답할 Господь 거예요? Бог спросит, ты знаешь ли истинный смысл, да? Тогда Бог спросит меня, что мы ответим? 우리는 영원 속에 들어가기 전까지는 아무것도 대답 못하는 거예요. 우리 대답은 다 틀린 거예요. Ответить ни на что, пока не войдем в вечность. Наши ответы будут неправильными. 왜? 사람의 눈은 좁아요. Потому что наш кругозор очень узкий. 100년짜리기 때문에 Он оценивается только в 100 лет. 100년의 눈으로만 보기 때문에 Поскольку мы смотрим глазами только 100 лет, 내 100 판단이 옳을 лет, 것 같아도요. и кажется, что мои суждения верные, 하나님 판단과 전혀 다를 수가 있다는 걸 но они 알아야 могут 돼요. быть совершенно противоположны суждениям Божьим. 우리가 주님 앞에 갔을 때도 И даже когда пойдем к 어떤 Господу, 사람은 진짜 신앙생활 잘한 사람 같이 보였어요. это какой-то человек казался, ну такую замечательную жизнь духовно ведет. 한 번도 교회 빠지지도 않았고 Ни разу не пропускал 모든 봉사에 церковь, 참여했고 во всех служениях участвовал. 항상 И 모범적이었어요. всегда был примерным. 그 사람이 하나님 가장 가까이 있으리라는 보장은 우리가 어떻게 해요? Но откуда у нас есть гарантия, что этот человек будет больше всего приближенным к Богу? 가장 멀리 있었고 항상 염려를 끼쳤던 형제가 А вот тот брат, который всегда казался где-то вдалеке был, да, он всегда из-за него были проблемы. 하나님께 가장 칭찬받는 자가 될지 어떻게 알아요? А кто его знает? Может быть, он больше всего будет хвалим Богом. 우리의 판단은 틀렸습니다. То есть наше суждение не всегда 우리 верно. 인정할 줄 알아야 То есть 돼요. мы должны это уметь признавать. 사람은 외모를 보거니와 나 여호와는 중심을 보느니라. Потому что человек судит по внешнему виду, а Господь Бог смотрит в сердце человека. 내가 어떤 실수를 했고 어떤 잘못을 했어도 Если я даже совершил какую-то ошибку, что-то не то сделал, 내가 어떤 고난 가운데 있을지라도 какие бы страданиях я ни находился, 사람들은 겉으로 드러난 걸 가지고 말을 하기 и 시작해요. люди будут судить по внешнему, да, то, что проявляется внешне. 그런데 하나님은요. Но Бог наш, 그 마음 깊숙한 곳에 무엇이 있었느냐예요. Он будет смотреть, что же было у тебя глубоко в сердце. 오직 하나님만 모든 사람을 아시는 И 거예요. только Бог знает всех людей. 우리가 사람을 이해하는 것은요. То, что мы понимаем людей, 빙산의 일각이라 그러죠. это мы говорим, что одна сторона айсберга. 큰 빙산이 있는데 물 밖으로 조금 나와 있는 거 보인 것 가지고 지금 얘기하는 거예요. То 우리는. есть представим, что это огромный айсберг, да, мы судим только по тому, сколько вышло на воду. 그러니까 사람과 인생에 대해서 함부로 이야기하는 것 같이 어리석은 게 없는 거예요. И поэтому это, наверное, самое глупое, когда мы тут же начинаем судить о других людях. 내가 무엇이라고 주께 대답하리이까? И что я отвечу тебе, Господь? 나는 내 입을 가릴 뿐입니다. Руку мою полагаю на уста мои. 그래서 말을 적게 하는 게 좋은 거예요. Поэтому быть малословным – это хорошо. 말이 많으면 실수가 많아요. Потому что когда много говорим, много ошибаемся. 입 앞에 파수꾼 딱 세우는 게 필요해요. 내가 해야 할 말이 무엇인지 Поэтому всегда ставьте стражу на уста свои и думайте, что будете говорить, 해서 안 될 말이 무엇인지 то, что не должен что-то говорить. 그런 거 думать. 분명하게 해야 돼요. Это 그리스도인들은. христиане должны обязательно соблюдать. 내가 항상 옳을 것 Мне 같지만은요. кажется, что я всегда вроде бы прав. 그렇지 않다는 거 우리 스스로가 잘 알잖아요. Но мы же сами знаем, да, что не всегда бываем правы. 그래서 내 입을 가리고 내가 한마디도 대답을 안 하겠습니다. 욥이 И 말했어요. поэтому Иов говорит, что руку мою полагаю на уста мои, мне нечего сказать абсолютно. 욥은 하나님의 능력을 알게 됐어요. То есть теперь Иов познал 그리고 силу 영적으로 Божью. 자기가 완전히 벌거벗은 모습을 깨달았다 그 말이에요. Он понял, что в духовном плане он полностью ногой сейчас. 하나님이요. 이 욥의 죄에 대해서 한마디도 안 하셨어요. Вот смотрите, Бог ни одного слова не сказал насчет греха Иова. 욥의 슬픔에 대해서도 한마디도 안 И 했어요. насчет его печали тоже ничего Бог не говорит. 욥이 알고 싶었던 질문에 대해서도 하나도 대답 안 했어요. Ничего не ответил на интересующие Иова вопросы. 단지 하나님은 자기의 영광을 드러내신 То 거예요. есть единственное, что Бог сделал, Он являет славу свою. 모든 우주가 하나님과의 관계 속에 있다는 것을 Он 밝히신 говорит о 거잖아요. том, что вся Вселенная имеет тесное отношение к Нему, к Богу. 그리고 욥을 그 증인, 목격자로 삼으셔버린 거예요. Иова Он ставит свидетелем своим. 욥은 하나님의 계시를 보고 자기가 아무것도 아니라는 것을 절규 부르짖었던 겁니다. То есть Иов увидел все откровение от Бога, да ему нечего было сказать. 즉, 나는 미천하오니 Только ему сказал возопить Господа, 이게 무슨 сказать, 말이냐면 я ничтожен, что он 나는 имел в 잘못 виду? 생각하고 있었구나 그 말이에요. 나는 Это 잘못 означает, 생각하고 있었구나. я ничтожен, что я неправильно рассуждал, оказывается. 내가 я 새 неправильно думал. 친구들과 엘리후와 대답하고 질문하고
토론했지만은 다투었지만은 Я беседовал, я спорил, ходил в диспуты с этими тремя друзьями и Елиуем, 나는 더 이상 아무 말도 하지 않겠다. но теперь больше ничего не буду говорить, 내가 완전히 잘못 생각하고 потому 있었구나 что 그 говорит, 말이거든요. абсолютно неправильные суждения у меня были. 그렇지 하나님께서 자신을 또 드러내셔요. И Господь Бог дальше являет себя 하나님의 목적을 하나님의 능력을 드러내기 위해서 для того, чтобы показать цель свою, да, силу свою показать. 하마 얘기를 하고 악어 얘기를 딱 끄집어내는 Он 거예요. тут говорит о метеоре. 아니 그 Он говорит о гипопотаме там, или о носороге, 리오야단하고 뭐 이렇게 저기죠. да. 하마 И о крокодиле говорит. 그죠? 그 얘기를 왜 하느냐 그 말이에요. Для чего он приводит пример вот этих животных? 하나님이 이 세상을 창조하시고 하나님이 이 세상을 다 다스린다는 것을 보여준 거예요. Он показал, что он сотворил этот мир, и он правит всем этим миром. Вот это хотел 이 показать. 세상에서 아무리 강한 동물이 있을지라도 Вот 짐승이 какой- 있을지라도 такое сильное животное, каким бы ни был в этом мире, 다 하나님의 다스림 아래 있다는 것을 밝힌 все 겁니다. находится под правлением Божьим. Вот это он 그래서 показал. 이 모든 얘기를 듣고 욥이 마지막에 얘기하는 И 거예요. когда все это выслушал, Иов в конце говорит, 42장 6절입니다. 42 глава, 6 육절입니다. стих. 42 глава, 6 стих. «Поэтому я отрекаюсь и раскаиваюсь в прахе и пепле». 내가 스스로 한탄하고 회개합니다. То 그랬어요. есть он говорит, я раскаюсь, 회개한다. 무슨 말이에요? То есть раскаюсь, отрекаюсь от всего. Что он имел в виду? 내 인생 중에 일어난 모든 일들이 Вот все, что произошло в моей жизни, 하나님의 통치 아래 있었다. 다스림 아래 это 있었다는 все 거예요. было под правлением, под контролем Божьим. 그리고 여전히 하나님이 언제나 오르시다는 거예요. И всегда Господь Бог прав. 그러니까 자기가 물었던 질문에 대한 답은 하나도 얻지 И хоть он не 않았지만 получил ни одного 직접적인 ответа, 답은 да, 없었어요. он на свои интересующиеся вопросы, 지금 근데 그게 문제가 아닌 거예요. но теперь он понял, что это не является проблемой. 하나님이 항상 온 세상을 통치하실 뿐만 아니라 하나님이 항상 옳다고 인정을 하게 되는 Он 겁니다. тут признает, что Бог не только тот, который сотворил и правит всем этим миром, но Бог всегда прав. 자, 정리를 해봅시다. Давайте сделаем вывод. 욥이 모든 것을 잃었지요. Иов все потерял, да? 그리고 하나님과 자기 자신과 고난은 확실하게 남아 있어요. Но, тем не менее, он понимает, что есть Бог, есть Он, есть страдания, они остались. 고난과 아주 절망 속에서 중간 하나님과 자기 사이에 판결할 자를 원하는 겁니다. И вот, находясь в страдании, да, через трудности, он ищет заступника, да, между Богом и собою. 그리고 사람이 죽으면 다시 살 수 있을까라는 근본적인 질문을 던져요. И задает вот такой основной кардинальный вопрос. Когда человек умрет, может ли он ожить опять? 그런데 하나님께서 욥에게 알게 하셨지요. Но тут Бог дает знать Иову, 내가 알기에는 나의 구속자가 살아계시니 когда он сказал, знаю я, что Искупитель мой жив. 즉 죽고 끝나는 거 아니라는 То 거잖아요. есть он понял, что смертью не заканчивается все. 그런데 욥은 이 말을 금방 잊었어요. Но тут же почему-то Иов забывает эти 내가 어떻게 слова. 하면 이 하나님 계신 곳을 알 수 И 있을까? говорит, как я могу знать, где находишься ты, Господь Бог? 그리고 나서 하나님이 갑자기 И 나타나셔요. тут внезапно появляется Господь. 하나님 앞에서 나는 아무것도 아닌 자입니다라고 무릎을 꿇지요. Он тоже преклоняет колени свои и говорит, что я ничтожен, я никто перед 하나님은 тобой. 죄에 대해서 구원에 대해서 한마디도 안 하셨어요. Ведь Бог не сказал ни одного слова, ни о грехе, ни о спасении. 자기의 능력과 영광만 Он на타내셨거든요. только силу свою являл, да, славу свою 근데 показывал. 욥의 마음이 굉장히 낮춰졌어요. Но 겸손해졌어요. тот очень 능력을 보고. смирил, да, увидев всю эту силу Божию, да, 그리고 насколько 내가 Иов смирился в 회개하나이다라고 сердце. 고백을 한 거예요. И говорит, 내가 что я 회개하나이다. отрекаюсь и раскаиваюсь. 이것이 타락한 인간에게 필요한 거예요. Вот то, что нужно человеку, который оступился, который пал из-за греха своего. 사람이 욥과 같은 상황에 처하면 질문을 하게 될 거예요. Любой человек, если окажется в такой же ситуации, как Иов, задастся вопросом. 내가 의지하던 모든 것들이 없어졌을 Вот 때 когда все пропало, на что я полагался, чем я жил, 이 세상에서도 나 혼자만 이런 고난 속에 있다라고 소외감을 느꼈을 때도 и когда это кажется, что ты отчужден от всего, ты один, одинокий в этом мире, только ты один проходишь через страдания. 하나님이 정말로 계시는 걸까? Действительно ли есть Бог? Могу задать. 사람이 죽은 다음에는 다시 살 수 있을까? Вообще, сможет ли человек дальше ожить вновь после смерти?
욥처럼 빨리 죽기를 구할 수도 있어요. Может быть, человек будет желать скорейшей смерти, как Иов. 그런데 타락한 모든 인간에게 필요한 자는요, 한 분뿐이에요. Но испорченному человеку из-за греха, да, требуется только один Бог. 하나님과 사람 사이에 판결하실 분이 필요한 И 거예요. требуется защитник, да, посредник между Богом и человеком. 그 판결자가 이미 나타났어요. Этот судья уже появился 2000년 전에 2000 лет назад. 예수 그리스도가 이미 나타나셨다고요. То есть Иисус Христос ведь уже появился. 욥이 말한 И 것처럼 как говорил Иов, 훗날에 그의 발이 땅에 서실 것이라 그런 것처럼 когда-то в будущем его ноги станут на этой земле, 하나님의 발이 이 땅에 이미 세워졌다고요. 섰다고요. а для нас уже ноги его уже встали на этой земле. 예수 삐젤리가 이미 나타났어요. То есть Искупитель уже появился. 사람이 죽으면 다시 살 수 있을까? Сможет ли человек ожить после смерти? 사람들은 이 고통에서 피하려고 많은 대답을 내놓지만 Люди могут дать много ответов, как можно избавиться от этих страданий 전부 다 сейчас. 헛된 대답이에요. Но будут все эти пустые ответы. 예수님이 정답입니다. Правильный ответ – Иисус Христос. 욥은 하나님께서 자기 문제를 하나님 자신과 상의해 달라고 교제해 달라고 말했잖아요. Иисус же просил Господа, чтобы Он с ним вступил в прение, пообсуждал эти вопросы 자, 보세요. насчет взаимоотношений между Богом и человеком, между людьми. 욥은 자기 문제를 하나님에게 좀 상의를 좀 해달라 그랬어요. То есть Иов так хотел, 자기 자신과. чтобы его проблемы были выставлены на прение, на обсуждение между 그런데 Богом. 두 발로 이 땅에 서신 예수 그리스도는 뭐라 그래요? Но Иисус Христос, который стал двумя ногами на этой земле, что Он скажет? 하나님께서 사람의 문제를 이미 예수님 자신과 상의했다고 말하는 거예요. Он 이미 говорит, 했다. что я уже обсудил этот вопрос. Я являюсь заступником между Богом и людьми. 내가 알기에는 나의 구속자가 И 살아계시니 когда Иов сказал, я знаю, что жив Искупитель мой, 하나님께 나아갈 길을 알려달라고 и 했지만 он попросил, чтобы узнать, как же прийти теперь к этому Богу. 하나님은 이 세상을 심판할 한 사람을 지정한 거예요. И Бог указывает на одного человека, через которого будет судить этот мир. 이 세상을 재판하실 분 Тот, который будет судить этот мир. 누구예요? Кто 나의 это? 구속자가 살아계신다. 예수 그리스도거든요. Жив мой Искупитель, то есть это Иисус Христос. 그래서 모든 사람은 그 그리스도의 보좌 앞에 나가서 자기 자신의 문제를 말할 수 있게 된 И 거예요. будет то время, когда все люди предстанут перед судилищем Христом и будут говорить о своих проблемах. 예수 그리스도 안에서 모든 것을 하나님이 나타내신 겁니다. И Бог являет все или всего себя через Иисуса Христа. 하나님의 영광이 드러나자 욥이 나는 미천하다고 말했잖아요. Как только Господь явил всю свою славу, Иов тоже говорит, что он ничтожен. 예수님은 분명하게 이 사실에 대해서 말합니다. Иисус явно говорит об этом факте, 나는 미천합니다. 나는 미천한 죄인입니다. что когда не Иисус, а Иов говорит, что я ничтожен, я ничтожно грешный. 모든 사람은 То есть все люди, 각각의 사람은 каждый человек, 예수 그리스도 앞에서 이러한 사실에 동의해야 될 필요가 있어요. наверное, 인정할 должен, 필요가 да, 있다 그 말이에요. признать этот факт, когда он стоит перед Иисусом Христом. 세상의 모든 잘난 사람도 Любые люди в этом мире, которые хвалятся собою, 모든 능력 있는 자들도 которые считают себя всемогущим, 나는 하나님 앞에서는 미천한 죄인인 존재입니다. он должен сказать перед Богом, я ничтожен перед тобой, 무릎 Господь. 꿇어야 되는 거예요. Должен преклонить колено, 그 다음에 아, потом уже. 자기가 어떠한 존재인지 알려면은요. чтобы узнать, кем он является. 자기의 생각들을 다 부정해야 되는 거예요. Просто должен отвергнуть все свои мысли, отказаться от своих мыслей, суждений. 사람들은 자기 생각이 자기의 인품이거든요. Потому что человек так устроен, что его мысли отражают его личность. 타락한 인간은 자신이 옳다고 생각하는 본성을 가지고 있기 때문에 И поскольку у испорченного человека есть такая натура считать себя 욥처럼 правым, 나는 손으로 내 입을 가리울 뿐입니다라고 이런 상태가 돼야 되는 но он 거예요. должен достичь такого уровня, как Иов, который сказал, что я прикрываю свои уста руками 왜 하나님의 своими. 말씀을 들으면서도 많은 사람이 구원받지 못하는 줄 아세요? Вы знаете причину, почему люди, слушая Слово Божие, не могут получить спасение? 자기 입을 손으로 가리지를 못해요. Потому что уста свои не могут прикрыть своими руками. 완전히 무릎 꿇지를 못하는 거예요. Потому что полностью не преклоняет колени. 자기 생각을 부인할 줄 몰라요. Не могут отказаться от своих мыслей. 그 사람에게는 어떤 은혜도 없습니다. Для этого человека нет никакой благодати.
답을 알아도 은혜가 되질 않아요. Даже будет знать ответ, но это не будет благодать. 그래서 자기의 진짜 모습을 발견하려면은 А чтобы обнаружить свой истинный облик, 자기의 모든 생각과 의견을 부인해야 된다는 사실을 알아야 нужно 됩니다. отказаться от своих мыслей, от своих мнений. Об этом факте мы должны знать. 그 다음에 예수님이 계시가 되는 거예요. И потом уже открывается Иисус. 하나님은 예수님을 통해서 말합니다. Потому что Господь Бог через Иисуса говорит, 나는 미천한 죄인입니다. что я ничтожный грешник. 구원받은 Мне 사람들 скажет. 성경 속에 보세요. Вот посмотрите на спасенных людей из Библии, 하나님 불쌍히 여기옵소서 나는 которые 죄인이로소이다. говорили: Господь, жалься надо мной, я грешник. 선생들아 내가 어찌할꼬 어찌하면 구원을 얻을까? Учители, что мне делать, как мне получить спасение? 항상 그런 자세예요. То есть всегда нужно иметь вот такое состояние. 그때 예수님을 통해서 하나님이 말씀하셔요. И тогда через Иисуса Христа Бог скажет, 가치가 없는 인간은 아무도 없다. что нет человека, который был бы бесценен на этой земле. Да? 모든 사람은 다 하나님 앞에서 참으로 값어치 있는 귀한 존재라는 걸 밝히셔요. И мы обнаружим, что любой человек перед Богом является ценным, он в чести перед Богом. 사람은 하나님 앞에서 존귀한 자입니다. 존귀한 자. Что человек перед Богом является в чести, 그건 ценным. 하나님의 말씀이에요. Это слова Бога. 그런데 하나님 말씀 앞에 내가 섰을 때는요. Но когда я встану перед Словом 내 Божьим, 자신은요. 미천한 죄인에 불과한 я 거예요. понимаю, что я просто ничтожный грешник и все. 그런데 하나님 형상대로 지음을 입었기 Но 때문에 поскольку я создан все же по образу Божьему, 여호와 보시기에 나는 존귀한 자라고 얘기하시는 и 거예요. Господь скажет мне: ты в чести у меня. 내가 존귀하다는 증거가 뭐예요? А что является доказательством, что я в чести у Бога? 하나님의 형상대로 지음 받았기 때문이죠. 물론 Ну, прежде всего, потому что я создан по Его образу. 더 중요한 이유가 А 있어요. есть еще более важная причина. 내가 존귀한 이유가 뭐예요? Почему я считаюсь в чести ценным перед Богом? Как вы думаете? 예수님께서 Потому что Иисус Христос 사람의 몸을 입고 이 세상에 오셨어요. пришел в этот мир человеческой плоти на эту землю. Да? 하나님이 사람의 몸을 입고 오셨어요. 자신을 낮추셨다고요. Что сам Бог пришел в человеческом теле на эту землю, Он себя уничижил. Да? 하나님이 사람의 몸을 입은 것보다 어떻게 더 낮춰져요? Ну как еще можно уничижиться, когда Бог не станет человеком? 사람이 개미가 됐어요. Когда человек стал муравьем, допустим. 그것보다 어떻게 더 Ну 낮아져요? как еще можно вот так снизиться? 근데 하나님은요. А Бог? 하늘에서부터 땅까지 낮아졌다고요. То есть получается, что Бог, Он с неба до 하나님이 земли 사람의 да, 몸을 입었다는 것은 하나님이 자신을 낮추고 또 낮추셨다는 смирил 얘기거든요. себя. Это что означает? Что Бог пришел в человеческом облике. То, что Он так смирил себя. 왜 그렇게 자신을 낮추셨습니까? Почему Он себя уничижал, смирил себя Бог? 죄인을 구원하시기 위해서예요. Для того, чтобы спасти 그럼 그 грешника. 죄인이 얼마나 값어치 있는 존재겠습니까? И тогда 하나님께. этот грешник перед Богом насколько является ценным, драгоценным. 한 да? 영혼이 천하보다 귀하다고 Если Он 말씀하셨잖아요. сказал, что одна душа драгоценнее всего, 내가 что есть. 무시한 그 사람이 Если кого-то игнорирует, того человека, 하나님은요. а Бог как? 천하보다 귀하다고 얘기하는 Он скажет, 거예요. он драгоценен более всего на этой земле. 오해하지 마세요. Поэтому давайте не будем заблуждаться. 구원받은 자만 귀하다고 말한 거 아닙니다. Здесь я не говорю, что только спасенные люди являются ценными. 구원받지 않았을지라도 Даже если не спасенные. 하나님을 강하게 반대할지라도 대적할지라도 Даже если он сейчас сильно противится Богу. 하나님 보시기에는 존귀한 Но в 거예요. глазах Божьих он чести, он 그 사람을 драгоценен. 위해서도 하나님께서 육신을 입고 이 땅에 오신 거예요. Потому что и для этого человека Господь Бог пришел в человеческой плоти. 구원받은 사람들의 실수, Ошибка, вот типичная ошибка спасенных людей. 거듭난 자들의 실수, Спасенных, рожденных свыше людей ошибка. 자기도 모르게 거듭나지 아니한 사람들을 자기 아래로 취급한다는 То есть 거예요. незаметно для себя вот тех людей, которые не получили спасение, он почему-то ставит под себя. 거기 예수님의 겸손이 어디가 있어요? А где тут смирение Иисуса Христа? 잘못한 거예요. Кротость его, это значит 내가 неправильно 거듭났다고 поступает. 해서 다른 사람을 나보다 낮게 여길 어떤 권리도 없는 То есть 거예요. у меня нет никакого права от того, что я получил спасение, буду кого-то считать ниже себя. 그런데 자신도 모르는 Но 사이에 просто мы не замечаем 나는 этого. 진리를 알고 있고 Считаю, что я знаю истину. 저 사람 하나님 믿어도 진리를 아직은 모르고 있고 А тот человек вроде верующий в Бога, но еще не знает этой 그런 истины. 교만을 가질 수가 있는 Мы 거예요. можем иметь вот такую надменность. 잘못된 겁니다. Это неправильно. 그래서
사람을 구원하기 위해서 하늘에서 땅까지 낮아지셨고 Также Бог, чтобы спасти людей, смирил себя, то есть от неба Он смирил до земли. 그 этой. 사람을 위해서 고난받고 돌아가셨잖아요. И Он прошел ради этого человека, прошел через страдания и умер. 그것은 하나님 앞에서 한 사람 한 사람이 얼마나 존귀한 자인가를 분명하게 밝히는 사건이거든요. И тем самым смерть Его на кресте показывает, насколько Он считает каждого человека, грешника, драгоценным для себя. 마지막으로 욥은 이렇게 말합니다. И в заключение Иов говорит так, 내가 티끌과 재 가운데서 회개하나이다. что я отрекаюсь и раскаиваюсь в пепле и прахе. 이렇게 무릎 꿇는 욥에게 И вот Иова, который так преклонил колени уже 참된 свои, 생명을 얻는 회개를 주신 거예요. Бог дает вот это покаяние для получения истинной 지금 жизни. 제가 생명을 얻는 회개라고 Вот я 했습니다. сейчас сказал, покаяние для получения жизни. 이거는 구원이라는 말이에요. 구원. Это и есть спасение как раз. 그래서 티끌과 재에서 욥을 들어 올리셔가지고 Теперь Он возвышает и поднимает и этого Иова из праха и пепла. 하나님과 함께 영광과 존귀를 누리는 자로 바꿔주신 거잖아요. И меняет уже его местоположение. Теперь он будет вместе с Богом наслаждаться славой 그래서 и 마지막 장에 честью. И 보면 в последней главе написано, 모든 것을 욥이 가진 것보다 2배로 전부 다 축복을 해주시잖아요. что Бог 다시. благословил его дважды уже, двойное благословение Он дает. 하나님이 이러한 성경을 성령의 감동으로 기록하셨습니다. Поскольку вот эти Божьи слова, они написаны под вдохновением Духа Святого, 우리는 욥기에서 모든 것을 잃어버린 한 사람을 만나게 될 겁니다. и мы как раз в книге Иова встречаемся с человеком, который все потерял на этой земле 이해되지 когда-то. 않는 수많은 질문도 만나게 될 거예요. И мы также в своей жизни встречаемся через такие страдания, с вопросами, которые непонятны для 그 нас. 사람이 해야 될 일은 한 가지. И этот человек должен только одно сделать. 이제 눈을 신약 성경으로 돌리는 거예요. Теперь свой взор обратить на Новый Завет. 욥기에서 눈을 떼서 신약 성경으로 눈을 돌렸을 때에 Ветхозаветной книги Иова, когда он обращается взор уже на Новый Завет, 그런 대답에 질문해 주시는 분, вот тот, который может ответить на все эти 사람의 вопросы, 모든 필요를 완전하게 채워 주시는 분, который восполнит все нужды человеческие полностью, 그 사람을 만날 수가 있어요. мы сможем встретиться с этим человеком. 예수 그리스도의 십자가를 부인해 보세요. Вот попробуйте отрицать, отвергнуть крест Иисуса Христа. 부활이 있을 수 없다고 말해 보세요. Либо скажите, что можете сказать, что нет воскресения. 그러면 남는 사실은 뭐예요? Тогда что же остается тогда? 자, 욥이 Вот Иов, 죽으면 끝이다. который считал, что смертью все заканчивается, 나는 구속자가 없다. у меня нет 부활 искупителя. 있을 수도 없지. И, естественно, не может быть и 어떻게 воскресения. 과학적으로 그걸 증명해? 어떻게 확인해? Как это можно научно доказать, что есть воскресение? 하나님이 세상을 창조했다고? Бог sотворил этот мир. 나는 못 믿어, 안 믿어, 이해 안 돼. Я не могу поверить, я вообще не понимаю, не хочу верить. 좋아요. Хорошо. 그런데 그렇게 하고 나서 남겨진 사실이 Но 뭐예요? после этого что же у тебя останется 뭐가 тогда? 남아요? Что останется? 나는 여전히 존재하고 있고 Ведь я же все так же существую. 내 인생의 모든 어려움과 고난들은 해결할 길이 없네요, 이제. Тогда я не знаю, как решить все свои проблемы, как понять, почему у меня в этой жизни трудности, страдания. 평생의 죽음의 종노릇하네요. Тогда я буду всю жизнь раболепствовать перед смертью. 죽는 것은 Да? 두렵네요. Буду бояться смерти 너무 своей. 두려워서 죽음에 대해서 생각지도 안 해버려요. И так будет страшно подумать о смерти, даже не 죽음이 хочу 두렵다는 думать. 가장 적극적인 표현이 뭐냐? 죽음에 대해서 생각 안 해버리는 거예요. Когда человек вот боится умереть, это, знаете, ярким доказательством является то, что он даже думать не хочет о смерти. 그 어리석은 거예요. Это глупо. 진실을 볼 용기가 없기 때문에 그러는 У 거예요. тебя нет смелости, чтобы посмотреть в глаза в правде. 죽으면 в глаза 끝이라고 правды. 말하는 사람들 진실을 볼 용기가 없으니까 비겁하게 구는 거라 그 Люди, которые 말이에요. боятся смерти, да, они боятся взглянуть на правду, на истину, в общем, ведут себя 그러면 아무 трусливо. 소망도 없습니다. И тогда нет никакой надежды у него. 그런데 신약 성경의 내용들을 받아들여 Но 보세요. только если принять то, что написано в Новом Завете, 그 고통이 기쁨의 찬송으로 바뀐다고요. и когда вот эти страдания, они превращаются в хвалу радости. 죽음도 두렵지 않고 Уже не боишься смерти, 영원한 운명에 대해서 평안함을 갖게 되는 у 거예요. тебя мир, спокойствие, 이미 마음속에 영원한 안식을 갖게 되는 насчет 거예요. вечного будущего, у тебя покой в душе. 이런 관점에서 남은 인생을 살아가는데 Когда с этим взглядом будешь жить остаток своей жизни, 그것이 무엇인지 모르니까 просто люди не понимают, что это все. 몰라서 반대하는 거예요. 몰라서. И поэтому противятся из-за 이 구원이 незнания. 얼마나 큰 것인지 모르니까 가볍게 여기는 거예요. Насколько великое это спасение, поэтому они игнорируют это спасение.
이같이 큰 구원을 등한히 여기면 어찌 피하리요? И кто будет не родить о таком великом спасении, как же он может избежать суда? 예수 그리스도를 통한 구속을 받아들이지 않으면 인생은 아무런 소망도 없습니다. Если мы не примем искупление через Иисуса Христа, тогда в этой жизни нет никакой надежды. 들의 꽃과 같이 다 시든 것들 뿐이거든요. Будет только как цветки, которые опадают, увянут 예수님은 когда-то. 분명하게 말합니다. Иисус явно говорит тут 이 ясно, 세상이 주는 물을 마시는 자마다 다시 목마르려니와 кто будет пить воду, которую дает этот мир, возжаждет опять. 내가 주는 물을 마시는 자마다 영생하도록 영원히 또다보다. 목마르지 아니하고 영생하도록 솟아나는 샘물이 되리라. Которую я даю, она станет источником жизни вечной. 누가 공짜로 만눕을 준다고 하면은 굉장히 좋아해도요. Если ты можешь даже радоваться от того, что 급히 кто-то тебе 달려가도요. даст бесплатно 10 тысяч рублей, ты тут же побежишь. 그런데 No. 영생하도록 No. 샘물, No, 영원히 когда 갈증나지 않는 그물이 있다고 하면은요. Если скажешь, что вот есть та вода, которую ты будешь пить, и ты будет иметь жизнь вечную, будешь иметь, 생각해 보겠다고요. он скажет, я подумаю еще. 그것이 교양 있는 말이 아니고 거절입니다. Но вы не думайте, 거절. что это какие-то благородные слова, тем самым он отвергает 난 уже. 관심 없습니다. 그 То есть 말이에요. я равнодушен к этому. 그 사람이 정말로 생각하리라고 여러분 생각하셔요? Неужели будем надеяться, что этот человек еще подумает? 거절입니다. 그건 Нет, 거절. он сразу 거절을 идет 예의 있게 표현한 거예요. 교양 отказ, 있게. да? Он просто так благородно выразил. 그래서 Поэтому- 아무든지 나를 따라오려거든 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 따라오라고 말씀하셨어요. Поэтому Иисус сказал, всякий, кто хочет следовать за мной, отвергни себя, возьми крест свой и следуй за мной. 이 세상은 Дело в том, что этот мир 사람 자신을 개선하라고 얘기를 하는 거예요. говорит о том, 개선하라고. что человек сам должен себя улучшать. 그리고 Да? 이 세상은 점점 좋아질 것이라고 얘기를 하는 И все 거예요. время обещали, что в этом мире все будет лучше и лучше. 예, 편리한 세상이지요. Что, ну да, это комфортный мир сейчас. 그런데 사람을 보세요. Но вот посмотрите на людей самих. 점점 좋아지는 이 세상 속에서 В этом мире, который вроде бы все улучшается, 사람들은 점점 악해지네요. а люди все становятся жестокими. 과거에는 생각지도 못할 범죄들이 있네요. Что такие преступления мы сейчас слышим, да, которые раньше даже представить не могли. 세상이 좋아지는 게 문제가 Но 아니고 проблема не в том, что мир будет 이 улучшаться. 세상의 주인공인 사람이 악해진다는 게 Но дело в 문제예요. том, что герои, люди, живущие на этой земле, они становятся все 이 ожесточеннее. 세상이 영원히 존재하리라고 생각하십니까? Неужели думаете, что этот мир будет существовать вечно? 사람의 손으로 좋은 세상을 만들 수 있으리라고 생각하십니까? Считаете ли вы, что человеческими руками можно сотворить лучший мир? 그런 노력이 불필요하다는 것을 말하는 게 아닙니다. Я не говорю, 필요합니다. что такие старания вообще не нужны. Они нужно стараться 그런데 улучшать себя. 정말로 정의로운 사회는요. Но действительно, самый такой справедливый мир – это 예수 그리스도께서 가지고 오시는 거예요. тот мир, который принесет Иисус Христос 그것은 с собой. 사람의 손으로 만들어질 수 없는 나라라는 것을 알아야 То есть мы 됩니다. должны знать, что это то царство, которое человек своими руками не может сотворить. 이 세상에서 선하게 살아가는 것 자체가 나쁠 거 하나도 없지요. Нет ничего плохого в том, что человек хочет жить добропорядочной жизнью. 그렇지만 Но тем не менее, 그렇게 해서 좋은 세상을 만들지는 못해요. тем самым мы не можем сотворить новый хороший мир. 왜요? Почему? 인간은 타락한 죄인이기 Потому что 때문에 человек является испорченным 자기 существом. 중심으로 이기적으로 살 수밖에 없는 존재이기 때문에 그런 거예요. Мы такие существа, которые живем только для себя, мы эгоцентричны. 내가 조금 더 나은 사람이 된다고 해도 Но даже если я стану более лучшим человеком, намного получше стану, 결국 사람 중심의 세상일 뿐이에요. все равно этот мир будет тот, где в центре человек. 나는 좋아졌을지 몰라도 Может быть, я стал лучше. 세상은 정의롭지도 공정하지도 않은 곳이에요. Но этот мир то место, которое не имеет, где нет ни справедливости, нет правды. 사람의 손으로 세운 나라와 제국 어디도 정의는 없습니다. То есть в любом государстве, которое построено человеком, нет никакой правды. 백성을 위한 나라 справедливости. 그런 거 존재하지 않아요. Вот нет такого государства, которое существует для народа. 지도자들을 위한 나라는 존재할지 몰라도 Может быть, существует государство, которое есть для правителей, для руководителей. 가난하고 힘든 백성을 위한 나라는 이 땅에 없어요. Но на этой земле нет государства, которое существует для бедного народа. 많은 Для 제도와 народа. 사상으로 그런 것들을 만들어 갈지라도 Может, с помощью каких-то многих каких-то идеологий или
얼마가 систем. 나아질 수는 있겠지요. Можно сотворить такое государство, будет какое-то время хорошо, 그런데 근본적으로 정의가 강물처럼 흐르는 사회는 만들 수가 но 없는 в основе своей 거예요. невозможно сотворить такое государство, где будет как вода или как река течь справедливость. в этом 예수 мире. 그리스도께서 그 나라를 가지고 오실 거고 Иисус должен принести это царство, 이 세상에 사는 모든 사람들은 и все люди, живущие на этой земле, 그 주님의 나라에 들어가는 것이 нужно войти в это царство 참된 Божие, 소망이라는 것을 밝히 알 필요가 да, 있어요. должны иметь вот эту настоящую надежду. Помним об этом и живем. 그래서 하나님은 창조주이십니다. Итак, Бог творец, 사람은 피조물입니다. люди творение Его. 사람은 하나님을 의존하고 살아가도록 지음을 받은 Мы 존재라는 созданы 거예요. так, что мы должны жить, полагаясь или опираясь на Бога. 그래서 자기를 부인하는 길을 걸어가야 돼요. 자기 Поэтому мы 부인. должны идти по тому пути, где мы отвергаем себя. 자기의 생각들이 틀렸다는 것을 인정할 필요가 있다 그 말이에요. То есть я имею в виду, что нужно осознавать, что мои мысли, они неправильные. 그리고 자기 십자가를 지고 따르라 그랬죠. И когда сказано, возьми крест свой и следуй, 예수님의 십자가가 как крест Иисуса Христа, 나의 십자가가 되었을 때 когда становится моим крестом, 예수님의 십자가의 구속이 내 것이 되었을 когда 때에 искупление Иисуса Христа на кресте становится моим, 이것이 자기 십자가가 되는 거예요. это и станет его моим крестом. 이 사람이 하나님 나라의 백성이 되는 И 거예요. этот человек становится народом Царства Божия. 그래서 구원을 받았거나 구원을 받지 Поэтому, 않았거나 независимо от того, получил спасение или нет еще, 자기를 부인하는 게 필요하고요. прежде всего требуется отвергнуть себя. 자기 십자가를 지는 게 필요한 И 거예요. требуется нести свой 이 두 крест. 가지는 모든 사람에게 다 필요한 Вот 겁니다. эти две вещи требуются для всех людей. 이것은 필수적인 Это 사건이라는 просто 거예요. необходимо для каждого человека. 그래서 하나님께서 예수 그리스도를 И 보내셨고 поэтому Бог отправил Сына Иисуса 욥의 Христа. 모든 질문 속에서도 И вот во всех вопросах Иова 결국은 예수 그리스도가 답이 되는 в 거예요. итоге Иисус является 그 예수 ответом. 그리스도를 통해서 하나님의 자비와 긍휼이 나타나신 거다 그 말이에요. Через этого Иисуса Христа проявляется Божье милосердие и сострадательность. 그래서 욥기를 통해서 И поэтому на примере Иова 사람에 대한 하나님의 사랑과 신실하심이 мы узнаем, насколько верна вот эта любовь Бога по отношению к людям. 나타나 있는 거예요. Это все проявляется. 그래서 욥기는 하나님은 가장 자비하시고 И книга Иова говорит о том, 긍휼히 여기시는 자라는 것을 선포하고 있는 просто 겁니다. провозглашая, что Бог является самым милосердным, самым сострадательным. 이 하나님께 무릎 꿇으라. И перед этим Богом мы должны преклонить колени 그 свои. 욥기가 하는 말입니다. Об этом говорит Иов. 예, 같이 Давайте 기도하겠습니다. вместе помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Господь, благодарю Тебя. 성경을 통해서 주님과 주님의 뜻을 더욱 밝히 알도록 도와주시옵소서. Господи, дай нам, Господь, через Библию, через Слово Твое еще лучше, яснее понять волю Твою и смысл слов Иисуса. 주님 예수 그리스도의 그 구속이 얼마나 값진 것인지 올바로 이해하도록 저희의 마음 가운데 마음을 열어주시옵소서. Господь, открывай наши сердца и дай нам сильно понять, насколько драгоценно Твое искупление. 우리 중에 한 사람도 이뤄지지 아니하도록 은혜 베풀어 И дай 주시옵소서. благодать, чтобы ни один из нас не был утрачен перед Тобою, не был потерян. 또 이 교회를 통해서 И чтобы через эту церковь 더 많은 사람들이 구원의 은혜를 누릴 수 있도록 역사해 주시옵소서. действуй так, Господь, чтобы все больше прилагалось спасаемых людей, получающих благодать Твою. 주님 다시 만난다는 그 약속을 잊지 않고 깨어서 살아가도록 도와주시옵소서. Дай нам всегда жить, пробудившись, всегда думать, помнить о том, что грядет второе Твое пришествие на эту землю. 우리의 생각과 삶 속에서 주님의 말씀에 순종하고 헌신함으로써 주님의 영광만 나타나도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы в нашей жизни, в наших мыслях мы всегда были послушаны Слову Твоему, да, и в своей жизни могли славить Тебя и воспевать. 오늘 남은 일정도 주님이 주장해 주시옵소서. И остаток этого дня, Господь, поручаем в Твои руки. 우리를 구속하시고 부활하신 주 И во имя 예수님으로 искупившего нас и 기도드립니다. воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 찬송가 Мы споем гимн.